사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец любви нашей, Господь, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 저희를 구속하시고 주님의 몸된 교회의 지체로 삼아 주심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за искупление наше, что мы стали членами Церкви, тела Твоего. 복음으로 말미암아 천국의 소망을 주셔서 또한 감사합니다. И также благодарим, Господь, что благодаря Евангелию Ты даешь нам надежду или упование на Царство Небесное. 주님의 은혜에 합당한 삶을 살아가도록 말씀을 통해서 주님의 뜻을 더욱 깊이 알아가도록 인도하여 주시옵소서. Господь, веди нас так, чтобы мы через познание Слова Твоего еще больше углублялись в это знание, Господь, чтобы мы жили благодаря Тебя за благодать, данную нам. 늘 주님의 말씀을 마음에 새기고 그 말씀에 순종하는 삶을 살아가도록 И также 도와주시옵소서. помоги нам, Господь, чтобы слова Твои всегда не оставались в сердце нашим, чтобы мы жили в послушании Слова Твоего. 주님 약속하신 대로 육신이 연약한 저희들 시험과 여러 가지 유혹과 죄에서 저희를 보호하여 주시옵소서. Ты знаешь, Господь, что наша плоть немощна, поэтому, как Ты обещал, Господь, избавь нас от всякого искушения, соблазна, испытаний всяких из-за греха нашего. 주님 만나는 그 순간까지 오직 하나님의 기쁨을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, чтобы мы могли до дня встречи с Тобою, чтобы жили всегда в радости в Господе Иисусе. 여러 가지 이유로 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 그들도 일으켜 세우시고 힘 주시옵소서. И также, Господь, поддержи и дай им силу всем тем братьям, сестрам, которые по разным причинам сегодня отсутствуют, не могут здесь находиться. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 Также 주시옵소서. пребывай, Господь, церквями, расположенными в разных местах, также их наполняй Словом Твоим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим Духом Святым, чтобы Ты вел в этот час нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 네, 성경 요한계시록 2장 Давайте 찾겠습니다. откроем Писание, Откровение, глава 2. 요한계시록 2장 Страница 276 с конца. 1절부터 5절까지입니다. С 1 по 5 стихи будем читать. 2 глава Откровения. «Ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит, держащий 7 звезд в деснице своей, ходящий посреди 7 золотых светильников. Знаю дела твои, труд твой, терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься». 사도 요한은 이 편지를 통해서 고난 가운데 있는 교회에게 소망을 주기 원했습니다. Через данное послание апостол Иоанн хотел дать все же надежду вот тем церквям, которые находились в трудности, скорби. 요한계시록에는 1장 19절의 내용이 기록이 되어 있는 겁니다. И поэтому это содержание есть в книге Откровений с 1 по 19 главы. 이제 네 본 것과 이제 있는 일과 장차 될 일을 기록하라 그랬잖아요. И написано, вот, напиши то, что ты видел, что ты сейчас видишь, и то, что будет в будущем. 자, 여기 보면은 И здесь, читая, 20절에 보면은 в 20 стихе, 네가 본 것은 내 오른 20절을 같이 한번 읽어보죠. 1장 20절. давайте первую главу, 20 стих прочитаем вместе. «Тайна 7 звезд, которые ты видел в деснице моей, и 7 золотых светильников, есть сия. 7 звезд – суть ангелы 7 церквей, а 7 светильников, которые ты видел, суть 7 церквей». 여기 이제
일곱 촛대는 일곱 교회다 그랬거든요. 7 светильников – это и есть 7 церквей. 일곱 교회로 대표가 될 뿐이지 모든 역사 속의 교회를 얘기하는 겁니다. То есть это 7 церквей, это приводится в виде примеров, не имеется в виду все церкви в истории христианства. 역사 속에 있을 모든 교회를 여기 아시아에 있는 일곱 교회와 대비해서 말씀을 하신 거예요. И вот приводится пример на примере вот этих 7 церквей, которые находились в Асии. И здесь мы должны видеть все церкви. 그리고 일곱 별이라고 했잖아요. Написано еще 7 звезд. 교회마다 그 별이 있다는 거예요. То есть, получается, в каждой церкви есть своя звезда. 하나님께서 그 별을 오른손에 붙잡고 계신다 И 그랬습니다. написано, что Бог держит эти звезды в деснице своей, то есть правой руке. 그 별은 일곱 교회의 사자다 그랬거든요. И написано 7 звезд – это ангелы 7 церквей. 우리 이제 러시아 말로 앙겔 그러니까 천사로 착각하기 쉽습니다. Когда на русском мы читаем ангелы, часто думаем, что это есть ангелы, легко запутываемся. 천사를 말하는 것이 아니라 Но здесь 교회의 일꾼을 말하는 не 겁니다. ангелы имеется в виду, да, служебные духи, а имеется в виду служители церкви. 그러면서 이제 2장 우리가 읽었던 1절에 И вот то, что мы прочитали во 2 главе 1 стихе, 가장 먼저 예수님의 어떤 모습을 얘기하고 있습니다. здесь прежде всего, конечно, показывается некий облик Иисуса Христа. 즉 예수님께서 일곱 별을 붙잡고 있다. 에베소 교회의 일꾼을 손에 딱 붙잡고 계신다 그 То есть 말이에요. имеете в виду, что Иисус держит вот эту Ефесскую церковь в своей руке, да, то есть Он держит всех служителей церкви. 그리고 일곱 금 촛대 사이에 다닌다. 교회 가운데 두루 다니시면서 역사하시는 예수님입니다. То есть это и Он ходит посреди 7 золотых светильников, Он находится внутри церкви и действует. 그런데 이 에베소 교회는 주님을 위해서 많은 일을 했어요. Вот эта Ефесская церковь действительно много что сделала для Господа, 여기 말한 그대로 как написано здесь. 내가 2절에 보면 네 행위와 수고와 네 인내를 안다. Знаю дела твои, труд твой, терпение твое. 악한 자를 용납하지 않았다. Вы не могли сносить развратных. 거짓된 자들을 드러냈다. То есть вот эти лжецов, вы избавлялись от лжецов. 모든 어려움을 견디고 게으르지도 아니했다. То есть 칭찬하고 переносили 있습니다. все страдания, вы не ленились в этом, да. То есть идет похвала этой церкви. 그런데 책망할 것이 하나가 있었는데 Но тут говорит, что не имею против тебя, то есть хочет обличить. 4절에 보면은 В 4 стихе, 너의 처음 사랑을 버렸느니라. что ты оставил первую любовь свою. 처음 사랑을 버린 것을 책망하신 То есть 거예요. он обличает за то, что они оставили первую любовь. 주님을 위해서 많은 일을 했는데 То есть, получается, много что сделали для Господа, 이 교회의 신앙 상태는 어떻습니까? но каково было состояние веры в этой церкви на тот момент? 말로만 하는 신앙이 아니었죠. То есть мы видим, да, что у них вера не основывалась только на словах, 지식에 그친 게 и 아니잖아요. они не останавливались только на знаниях своих. 믿음에 뒤따른 행위를 가진 교회였다 그 То есть в 말이에요. этой церкви были дела на основе веры, 그러니까 대단한 믿음이죠. поэтому это непростая была вера, великая. 예수님을 말로만 믿는 사람도 많습니다. Хотя много людей, верующих в Иисуса Христа, которые на словах только веруют. 근데 이 교회는 말뿐만 아니라 행위로서 예수님을 믿는다는 것을 증거한 거예요. Но эта церковь действительно доказывала, да, что они не только говорят, но и делами они показывают веру в Иисуса Христа. 그래서 그들은 수고했다고 돼 И 있습니다. написано, что 수고했다. они трудились, потрудились. 그들은 어려움 가운데서 또 인내했다. Да еще терпение они проявляли, находясь в трудности. 그리고 거짓된 것을 용납하지 않았다. И не сносили вот всякую ложь там. 그러니까 То есть не 수많은 терпели. 박해 가운데도 믿음을 지킨 교회죠. То есть эта церковь действительно хранила веру, несмотря на многие гонения. 주님을 위해서 수고했고 Они потрудились для Господа 복음을 열심히 и 전했어요. усердно благовествовали. 여기 아시아에 있는 교회들은 바울이 3년 동안 전도해서 세워진 교회들입니다. Вот эти все церкви в Асии были поставлены благодаря служению апостола Павла, да, в течение 3 лет. 복음을 변질시키려고 하는 이단들을 미워해서
교회 내 발도 못 붙이게 한 То 거예요. есть они ненавидели вот этих еретиков, которые хотели принести в церковь всякие ложные учения и не дали даже ступить им ногой в церковь. 6절에 보면은 그래서 니골라당이라는 이단이 있었다는 Поэтому 거예요. по 6 стиху мы знаем, что есть была, еретики были, это николаиты. 정말로 좋은 점을 많이 가진 교회잖아요. Вот действительно вы видите, что в этой церкви было очень много достоинств, так? 그럼에도 불구하고 너를 책망할 일이 있다 그랬습니다. Но все равно говорит, что Павел, то есть Иоанн говорит, Бог говорит, что имею против тебя. 이건 보통 책망이 아닙니다. То есть это непростое такое обличение. 칭찬한 많은 것들 뒤에 지금 책망 한 가지를 얘기하고 То есть 있어요. получается много что похвалил, и тут одно есть то, что хочет обличить заодно. 이 책망으로 말미암아서 즉 처음 사랑을 버림으로써 그동안에 좋았던 모든 것들도 안 좋은 것처럼 비친 거예요. То есть из-за этого вот это обличение, да, вот все, что было хорошее, да, вот оно не может действительно быть действительно все это как бы нивелируется, все хорошее. 도대체 그 한 가지가 무엇일까? И поэтому мы должны разобраться, за что Господь обличает эту 그것이 церковь. 무엇이간데 모든 좋은 것들을 빛이 바라게 했을까 그 말이에요. То есть почему вот что-то такое было, хотя было много что хорошее, действительно это было во свете все, 자, 여기 분명하게 답이 나와 있습니다. и мы четко здесь видим ответ. 너의 처음 사랑을 버렸느니라. Что ты оставил свою прежнюю любовь свою. 자, 그들은 많은 일을 했는데 처음 사랑을 버렸다. То есть много что сделали, но оставили первую любовь. 자, 그럼 하나님이 여기서 가장 크게 여기시는 것이 무엇인가 우리가 알 수 있어요. И здесь мы можем узнать, что же для Господа является самым важным. 많은 수고와 인내와 거짓된 것을 받아들이지 않았지만 Вот они много трудились, да было терпение, ложное не принимали. 하나님이 그것보다 더 크게 생각하시는 것이 사랑이라는 걸 알 수가 Но мы 있어요. можем узнать, что более всего все равно Господь Бог ценил любовь. 그러니까 교회 안에서 혹은 내 신앙생활에서 사랑이 가장 중요합니다. Поэтому и в моей жизни, и в церкви, духовной жизни самое важное место должна занимать любовь. 우리 잘 아는 고린도전서 13장에도 И 마찬가지예요. то же самое, то, что мы хорошо знаем, 1 Коринфянам 13 глава. 내가 내 목숨을 내어줄지라도 사랑이 없으면 아무것도 아니다 То есть и 그러잖아요. даже жизнь я отдам свою, но если нет любви, то я ничто. 우리의 모든 훌륭한 신앙생활과 사랑을 저울에 딱 달아보면 А если вот на весы, на чаше весов поставить всю нашу жизнь, да, вот замечательно, может быть, и также поставим любовь на другой чаше, 어떤 것이 더 무거울까요? 어떤 것이 더 и где 중요할까요? будет перевес, да, что же является самым важным? 성경은 사랑이라고 И 얘기합니다. Библия 사랑. опять говорит, что это есть любовь. 하나님이 인간을 창조하신 목적이 뭐죠? В чем заключается цель сотворения Бога человека? 예수 그리스도를 Богом 통해서 человека. 우리를 구원하신 목적이 뭐죠? И для чего Господь Бог спас нас? 하나님이 우리에게 가장 보고 싶어하는 게 뭘까요? Что же больше всего Бог хочет увидеть нас? 우리를 깊이 사랑하시기 때문에 우리도 하나님을 사랑하는 걸 보고 싶어 하셔요. То есть, поскольку Господь Бог очень сильно любит нас, и Он хочет от нас увидеть, насколько мы Его любим. 우리가 교회에 출석하고 Вот мы ходим в церковь 찬송하고 헌금하고 기도할지라도 и поем, да, и приносим пожертвования, и молимся, 이것은 일차적인 목적이 아니에요. но это не является первостепенной целью все равно. 하나님은 사람들과 사랑을 듬뿍 주고받기를 원하시는 겁니다. То есть Бог хочет, чтобы была взаимная любовь. 그래서 호세아 성경 6장에도 나는 인내를 원하고 제사를 원치 않는다 이렇게 И 말씀하셨어요. поэтому в книге Осии 6 главе 6 стихе написано, что милости хочу, а не жертвы. 즉 사랑을 원하는 거지 너희들이 네. 내게 바치는 제사를 원하는 것이 아니다는 거예요. То есть имеется в виду, я хочу от вас любовь получить, да, а не жертвы, которую приносите. 번제를 드리는 것보다 너희가 하나님을 아는 것을 내가 더 원한다 И 그랬습니다. еще также говорит, чтобы чем ваше вот жертвоприношение, я хочу увидеть, насколько вы любите меня. 성경을 통해서 끊임없이 하나님을 알아가면 알아갈수록 더욱 하나님을 사랑하도록 되어 있거든요. То есть Господь сделал так, что чем больше мы читаем Писание, тем больше узнаем о любви Божией. 신앙생활에서 가장 중요한 것이 처음 사랑이에요. То есть самым важным моментом нашей духовной жизни является первая любовь. 사랑을 잃어버리면
А когда потеряем эту любовь, 사랑이 식은 결혼 생활과 똑같아요. это будет подобно тому, как жизнь в браке, где любовь охладела уже. 사랑이 식어버리면 Потому что когда любовь охладевает, 그야말로 껍질만 남은 ну, 거예요. остается только шелуха скорлупа, да? 형식적인, 의무적인 결혼 생활만 남는 То есть 거예요. остается, когда ты живешь формальной жизнью, когда должен выполнять какие-то обязанности в семье, в брачной жизни. 가정부는 아내처럼 집안일을 합니다. Вот если взять домработницу, она как жена, да, в доме выполняет все домашние дела, 청소도 하고 식사 준비도 합니다. она убирается, готовит еду. 그 아내와 다른 점이 뭐예요? А в чем тогда отличие между домработницей и женой? 사랑이잖아요, 사랑. Вот как раз дело в любви. 아내와 가정부는 전혀 달라요. То есть совершенно разный статус у домработницы и у жены. 아내와의 관계는 사랑하는 관계인 거잖아요. То есть между мужчиной, то есть между мужем и женой какие отношения? Основаны на любви. 아내가 가정부처럼 일을 잘하는데 И либо, допустим, что вот жена, как домработница, усердно работает дома, 남편에 대해서 사랑이 식어버렸어요. а вот если охладевает любовь к своему мужу, 그럼 тогда 그건 의무감이잖아요. это по обязанности все она делает. 의무와 책임으로 남편을 대하고 То 있습니다. есть она относится к мужу, да, как бы по обязанности, просто несет какую-то ответственность. 그게 남편이 원하는 Да. 걸까요? Но неужели это будет угодно мужу? 남편은 Ведь муж, 아내가 어떤 일을 잘하건 잘못하건 그것보다 더 중요한 게 자신을 사랑하는 거 아니겠어요? вот чем жена да, много работает дома, что это делает и то, вот больше для него важно, чтобы она любила его. 왜 에베소 교회가 이렇게 수고하고 희생하고 인내할 수 있었을까요? Вот благодаря чему этой церкви Ефесах, да, удавалось и трудиться, и терпеть? 주님을 향한 뜨거운 사랑이 있었기 때문이에요. Потому что была у них горячая любовь к 그들의 모든 Богу. 행위는 사랑을 기초로 해서 생긴 힘이었던 겁니다. То есть все их дела, они на самом деле основывались на любви к Господу. 사도행전 основывались. 19장에 보면은 В Деяниях 19 главе, 바울이 에베소에서 3년간 두란노 소원을 빌려서 전도했다고 돼 а 있거든요. вот Павел, там написано, как он служил вот этой Ефесской церкви, они там арендовали вот училище некого тирана, 그들이 마술책을 모아가지고 전부 불에 태웠는데 и вот они собрали все вот эти книги волхвователей, да, сожгли все, 그 책값이 5만 달란트였다. и они собрали на сумму, 은 5만 달란트입니다. то есть эта сумма была 50 тысяч талантов, 엄청나게 да, в 많은 виде серебра. 우상 숭배하던 것들을 다 버린 거예요. То есть они, получается, все оставили, что относилось к идолослужению. 이게 사랑의 불길이에요. Это как раз было пламя любви. 하나님을 사랑했기 때문에 Они любили Бога, 그들은 죽도록 충성했던 겁니다. они были верны до смерти. 불같이 전도했고 То есть как огонь, они благовествовали везде. 사람들에게 멸시를 받았고 박해를 받았어도 그 불길을 끌 Да. 수가 없었어요. То есть люди очень игнорировали их, презирали. Но тем не менее, вот этот огонь был неугасим. 그들은 즐겁게 서로 사랑했고 Они с радостью любили друг друга. 거짓을 미워하고 진리를 지켰어요. То есть ненавидели ложь и хранили истину. 그래서 성경에 기록되기까지 했어요. И даже об этом написано в Писании. 그 모든 것을 가능하게 했던 것이 사랑이었다 그 말이에요. И все, благодаря чему это было все возможно? Благодаря любви. 근데 언젠가부터 이 처음 사랑이 식어지기 차가워지기 Но с 시작했어요. какого-то времени вот эта первая любовь начала охладевать, 사랑이 остывать. 불이라고 하면은 불길이 꺼져가기 시작했어요. То есть если сравнить вот любовь с пламенем, то это пламя начало угасать. 그대로 내버려두면 완전히 꺼져버릴 А 거예요. если так просто оставить, значит огонь полностью будет погашен. 그래서 так? 하나님이 심각하게 말씀하는 И 거예요. поэтому Бог тут очень серьезно говорит им, 네가 처음 사랑을 버렸다. что ты оставил первую любовь свою. 어디서 떨어진 것을 생각하고 회개하고 처음 행위를 가져라. Ты вспомни, откуда ты не спал, и покайся. 그리고 무서운 경고가 И 뒤따라와요. твори прежние дела. Затем идет такое страшно такое предупреждение. 만일 회개치 않으면 Вот если ты не покаешься, 내게 임하여 네 촛대를 그 자리에서 옮기리라. то скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места. 자, 촛대가 교회라고 했잖아요. Вот, а светильник это как раз церковь. 교회를 옮겨버리겠다 무슨 말이에요? Что означает, что сдвинет церковь, перенесет церковь?
성령께서 교회를 떠나가시겠다 그 말이에요. Имеется в виду, что Дух Святой оставит церковь. 모든 교회가 두려워해야 될 문제거든요. Вот как раз насчет этого все церкви должны бояться, 여기 촛대를 옮기리라. что сдвинут светильник. 성령께서 교회를 떠나가시겠다는 거예요. Имеется в виду, что опять же Дух Святой оставит эту церковь. 그러면 그 교회에 성령의 역사는 없습니다. И тогда в этой церкви уже не будет действия Святого Духа. 성령이 떠나버리셨으니까. То есть потому что Дух Святой отошел. 그러면은 그 교회는 사람들끼리 모이는 모임에 지나지 않아요. И тогда эта церковь будет лишь собранием, где собираются люди просто. 교회라는 이름도 있고 То есть есть и название церкви, 교회라는 이름으로 등록도 돼 있고 и она, церковь зарегистрирована, 적지 않은 사람들이 모이고 и 있는데 немало людей может собираться в этой церкви, 촛대를 옮기셔요. но Господь Бог сдвигает светильник. 교회의 역사는요, 촛대를 옮기는 역사라는 거 여러분 아십니까? Знаете ли вы, что история церкви, она сопровождалась как раз движением или перенесением этого светильника? 프로테스탄트에는 왜 그렇게 많은 분파가 있습니까? Вот почему именно в протестантизме есть много всяких конфессий, деноминаций. 그런 질문들을 가끔 받아요. Да, иногда задают такие вопросы. 당연한 거죠. А это естественно. 사람들은 전체가 하나면 더 좋은 것처럼 느껴요. Вот люди думают так, что когда мы все объединимся, это будет все хорошо. 그런 일은 없습니다. Но такого не будет. 성령의 역사는 그렇지 않습니다. Потому что действие Святого Духа не такое. 사람들은 본성이 부패하고 타락했기 때문에 Но поскольку по натуре мы люди, да, грешные, да, было, значит, падение, 잠시 진리를 грехопадение, 붙잡고 진리를 선포하지만 и мы развратились, может быть, на некоторое время человек познал эту истину и будет провозглашать, 시간 지나면 а вот со временем 사람들의 모임으로 딱 변질돼 버려요. все уже видоизменяется, остается только как собрание людей. 이게 교회의 역사예요. Вот это было в истории церкви. 루터가 복음을 회복했잖아요. Вот Мартин Лютер, да, он уже восстановил благую весть, 얼마나 갔을까요? оживил, но насколько это продлилось? 100년이 지나지 않아서 Не прошло и 100 лет. 독일 교회는 Немецкая церковь, 이름뿐이었어요. она оставалась только в названии. 그 독일 교회 안에서 경건한 삶을 살아야 된다는 운동이 벌어진 И 거예요. вот именно в немецкой церкви возникло такое движение, что нужно жить благочестивой жизнью. 그래서 다른 그룹들이 생겨나기 시작하고 И начали возникать другие 그 группы. 교회 역사는요. Если взять историю этой церкви, 루터교, 장로교, церкви лютеранской, 감리교, пресвитерианской, 침례교, методистской, баптистской, или 성결교회, церковь святости, 오순절교회 церковь 왜 이런 식으로 пятидесятническая. 계속해서 분리되어 갔을까요? Вот почему вот они вот так вот таким образом разделялись все? 이유는 딱 한 가지예요. Только по одной причине, 주님이 촛대를 옮기신 что 거예요. Бог, Господь сдвинул светильник. 그런데 한때 주님의 역사가 있었기 때문에 Но поскольку одно время все же было действие Господа, 자신들은 생명이 있는 교회라고 철석같이 믿고 있는 거예요. то есть они вот железно верили, да, что у них в их жизни есть, в их церкви есть жизнь. 일반적인 얘기를 하고 있는 겁니다. То есть я говорю об общих вещах. Да. 여호수아가 죽고 Вот когда Иисус Навин умер, 이스라엘에 어떤 일이 벌어진 거예요? что потом произошло в Израиле? 여호수아도 죽고 여호수아를 알던 사람도 죽었어요. Вот Иисус Навин умер, да, и все люди, знавшие Иисуса Навина, тоже умерли. 자, 그때 이스라엘에게는 어떤 일이 벌어진 И 겁니까? тогда что происходит в 각 Израиле? 사람이 자기 소견에 옳은 대로 행하기 То 시작했어요. есть каждый человек стал поступать, как посчитал вот справедливым. 그 강력하던 모세와 여호수아의 역사 다음에 무슨 일이 뒤따라왔습니까? Вот что же происходило после того, как было сильное действие через Моисея, Иисуса Навина? 한 세대를 다 넘어가지를 못했어요. То есть не прошло и одного поколения рода. 여호수아 그 다음에 여호수아를 아는 장로들 사람들이 다 죽고 나니까 После того, как умер сначала Иисус Навин, потом те, которые знали его, и 사람들이 하나님께 старейшины, 묻지 않아요. а люди уже не вопрошали Бога, перестали это делать. 두 세대가 지나가기 전에 사람들은 하나님을 떠난 거예요. То есть, получается, не прошло еще 2 поколения, 2 рода, все, уже полностью оставили Бога. 교회 역사는 반복적으로 그런 것들을 우리에게 보여주고 То 있어요. есть в истории церкви все это повторялось, это все нам показано. 지금은 이름만 남아있는 사람들의 모임이 된 경우가 많아요. Сейчас много бывает таких случаев, что в церкви есть только название, и собираются только люди. 우리도 이런 것에 교훈을 받을 필요가 Поэтому для 있습니다. нас это огромный, серьезнейший урок. 루터가 복음 전했지만은 Лютер-то благовествовал, 시간 지나고 나니까 경건한 삶은 없는 거예요. а прошло время, нет ни благочестивой жизни уже,
불가피하게 그들 중에서 И вот неизбежно просто среди них 또 다른 그들 중에서 분리되어서 люди вот отделялись 새롭게 시작하는 거예요. и заново 이런 начинали. 것들이 촛대를 옮기는 역사거든요. А все это связано с историей, как Господь Бог сдвигал 이건 처음부터 светильники. 예고된 겁니다. То есть с самого начала был прогноз насчет этого. 아브라함한테 Вот Аврааму 본토 친척 아비집을 떠나 내가 네게 сказано, 지시할 땅으로 가라. оставить родство, отца свою и землю, и иди туда, куда я укажу. 우상 숭배하는 땅에서 하나님의 백성을 분리시킨 거잖아요. То есть Бог отделил, да, Божий народ вот от земли, где было идолопоклонение. 끊임없이 교회의 역사는 구별되고 분리되는 То есть 역사였던 거예요. без конца вот история церкви, она сопровождалась отделениями, разделениями. 사람들이 시간 속에서 변해갔던 겁니다. Вот люди со временем стали меняться. 자, 그래서 Поэтому, 촛대를 옮기시면은요, а когда сдвигается светильник, 하나님의 역사는 사라집니다. все, действие Божие просто исчезает. 영광이 사라지고 정말 초라해집니다. Действительно, и слава исчезает, да, 껍데기만 церковь 남습니다. приобретает несчастный вид, остается только внешняя шелуха там. 교회 안에서 구원받는 역사가 안 나타난다는 것이 얼마나 두려운 일인지 아십니까? А знаете ли вы, насколько это страшное дело, когда никто уже не спасается через эту церковь? 교회 가운데서 새롭게 구원받는 일이 벌어지지 않는다면 Если действительно в церкви, да никто, новый человек не спасается, 우리는 новый, 스스로에게 물어야 됩니다. тогда мы должны сами задать себе вопрос. 하나님이 우리를 떠나신 건 아닐까? А может быть, Бог оставил нас? 하나님이 나를 떠나신 건 А 아닐까? может быть, Бог меня оставил? 이런 질문이 올라오는 게 당연한 거죠. Это естественно должен быть вопрос, естественно. 교회만 초라해지는 것이 아니에요. И не только церковь приобретает жалкий вид, 성령이 떠나시면 а когда Дух Святой еще уходит, 교회는 마귀라든가 믿지 않는 자들에게 비웃음거리가 되는 거예요. тогда и церковь становится усмешкой для дьявола, для неверующих людей. 십자가의 복음은 Насмешкой. 아무것도 아닌 것처럼 느껴지는 거예요. То есть они будут вот эту благую весть о кресте уже не воспринимать. 그래서 주님은 처음 사랑을 요구하셨습니다. Вот поэтому Господь требует вот это, вернуть прежнюю любовь. 왜? 처음 первую. 사랑을 버린 것은 다른 어떤 것으로도 대체할 수가 없어요. 바뀔 수가 없어요. Потому что 바꿀 수가 если 없기 они 때문에 그런 оставили 거예요. первую любовь, вот ничем уже нельзя заменить. Из-за этого он порицал. 우리가 정말 이상하게 생각해야 될 것들이 있어요. Вот есть то, что мы действительно должны посчитать странным. 자, 물질을 잃어버리는 것은 작은 거예요. Вот когда мы теряем что-то материальное, это еще мелочь. 근데 그걸 큰 것처럼 생각해요. Но мы же воспринимаем это как нечто, как трагедию ведь, да? 건강을 А 잃어버리면 когда человек теряет здоровье, 사람들이 탄식할 줄 알아요. люди умеют вздыхать. 근데 하나님을 향한 처음 사랑을 잃어버렸는데 Но вот потеряли, да, вот оставили первую любовь к Богу, 대수롭지 않게 но 생각해요. это уже не, для них это не важно. 주님을 향한 사랑을 잃어버리면 Когда теряется эта любовь к Господу, 주님을 잃은 것이고 ты теряешь Господа самого. 인생에서 주님을 잃으면 다 잃은 거예요. А 다 если в 잃은 жизни 거. теряешь Господа, считай, что ты все потерял. 물질적으로 혹은 육신적으로 어떤 풍요를 가지고 있더라도 그건 다 잃은 것에 불과합니다. Но даже если ты будешь богат, да, и в духовном плане, да, если в физическом плане, считай, что ты все равно все потерял. 자, 그러면은 하나님을 향한 처음 사랑을 잃어버리고 이제 의무감으로 신앙생활을 하기 И 시작하거든요. когда вот оставлена эта первая любовь к Богу, да, человек уже начинает действовать по обязанности. 그러면 내 마음에 어떤 변화들이 생길까요? Хорошо, а вот в моем сердце какие изменения будут происходить? 마음이 메말라요. То есть душа становится черствой. 기계가 반복해서 돌아가는 것처럼 교회 출석은 해요. Вот как механизм, да, вот автоматически движется, ты будешь автоматически ходить в церковь, 근데 마음의 감동은 없어요. но уже ничто не вдохновляет тебя, ничего не трогает в душе. 감동이 별로 없고 신앙은 형식적이 되어가요. И тогда вера становится формальной. 그러니까 고개를 돌려서 조금씩 세상을 바라보기 И 시작합니다. так он потом постепенно поворачивает голову, смотрит больше на этот мир. 세상에 있는 것들이 마음에 들어오기 시작해요. И то, что есть в этом мире, входит в твое сердце постепенно. 그러니까 세상에 조금씩 발을 담그면서 이제 불순종이 시작이 되는 И 거예요. так постепенно ты ступаешь ногой в этот мир, и уже за этим следует непослушание Богу. 이것이 반복이 되면은요. А когда это повторяется, 교회 안과 밖에서의 모습이 달라지기 и 시작해요. тогда церковь будет отличаться, да, уже вот облик церкви, что изнутри, что внешне будет отличаться. 주님이 바리새인들에게 몹시 싫어한 것이
외식이었습니다. Вот больше всего не нравилось Господу в фарисеях, это вот их лицемерие. 그들의 말과 행동이 달랐던 거예요. Их слова и дела не отличались. 자, 외식이라는 게 무슨 말이에요? А что 외식. означает лицемерие, вот показное? 가면을 쓴 신앙이다 그 말이에요. Это означает, что ты веруешь, надев маску. 가면을 쓴 거예요. 자기 자신의 모습이 아닌 거예요. То есть ты надел маску, это не твой настоящий облик. 발뒤꿈치에 보통 굳은 살이 생기잖아요. Обычно на пятках бывает твердые мозоли, да? 그처럼 마음이 딱딱해져서 감동할 줄 И 몰라요. то же самое, твоя душа затвердевает, никакие чувства уже, чувств нет, ничего не 그러니까 вдохновляет. 주변에 이뤄져가는 영혼들이 보이지 않습니다. И ты уже не видишь вот эти души вокруг себя, которые идут к погибели. 간절한 마음으로 전도하지 않는 거예요. Потому что уже с искренним сердцем человек не будет благовествовать. 그리고 사람을 주님께로 인도하겠다는 생각도 점점 사그러들어 И 버려요. постепенно вот эта мысль, да, что нужно приводить людей к Богу, уходит. 그리고 교제하는 동안에 특별히 간증할 것도 없어요. И когда находится в общении, ему не о чем особо свидетельствовать. 왜 간증할 게 А 없겠어요? почему нет тем для свидетельств? 그리스도인답게 살았다면, Если бы действительно жил бы, как 처음 подобает 사랑을 여전히 간직하고 있다면, христиану, если все так же бы хранил, 하나님이 내게 주신 그 사랑을 기억한다면, если будет хранить первую любовь и будет помнить о той любви, которую Бог дал, 일상생활이 사소한 감동으로 이루어져 있다는 걸 알게 될 건데, тогда он поймет, да, что вся жизнь будет заполнена вот этим вот впечатлением, 자, 이제 какими-то 간증할 것이 없으니까 вдохновлениями. 간증할 것 없으면 무슨 얘기하는 줄 아세요? Вы знаете, когда человеку не о чем благовествовать, то есть свидетельствовать, знаете, о чем он будет говорить? 옛날에는 참 뜨겁게 살았는데, Что раньше, да, у меня была такая горячая любовь, 옛날에는 참 적극적으로 잘 очень 살았는데, активно был раньше. 날마다 새로운 신앙을 살아가는 것이 아니라 추억에 젖어 있는 신앙, Но вместо того, чтобы жить ежедневно новой жизнью, да, он живет, находится, вот просто находится вот это в воспоминаниях, 그 да. 사람이 말하는 신앙은 항상 과거에 묶여 있는 신앙. И то, что он говорит, это все связано с прошлой жизнью в вере. 이것이 마음이 메말랐기 때문에 А вот это происходит 나타나는 현상이에요. от того, что как раз душа у тебя стала черствой. 지금을 말할 수가 없으니까 과거를 말하는 거예요. Вот ему нечего сказать о том, что сейчас, поэтому он говорит о прошлом. 자, 그럼에도 불구하고 그 사람의 마음은 점점 높아져만 가게 됩니다. Но, тем не менее, все равно сердце этого человека начинает постепенно возвышаться только, 그래서 надвигаться. 형제의 연약함을 감싸주는 것이 아니에요. И вместо того, чтобы принимать или переносить вот эти недостатки у брата или у сестры, 지적하고 상처 줍니다. так, он начинает указывать, где-то доставляет душевную рану этому человеку. 항상 자기 기준으로 판단하는 일이 늘어갑니다. И постепенно все чаще он будет судить обо всем на основе своих критериев каких-то. 눈에 들보가 들어가 있는 То есть, 거예요. а в глазу ведь у него бревно уже. 그러니까 예전에는 생각지도 못했는데 이제 교회에 대한 비판도 То 합니다. есть раньше он даже представить не мог, но он позволяет уже судить церковь, 불만합니다. 불평합니다. проявляет недовольство и ропот. 자연스럽게 교회의 중심에서 바깥쪽으로 가기 시작해요. И естественным образом, если раньше в его жизни была церковь в центре, то теперь все уже 그래서 внешне, 밖에서 все. 빙빙 돌기 И 시작해요. вот вне церкви он начинает как бы кружиться. 아주 상태가 안 좋으면은 И когда состояние уже очень плохое, 육신적으로 자기하고 친한 사람들을 모아서 당을 무리를 짓고 교회를 대적하기까지 то есть, 합니다. когда он будет собирать близких по душе его людей, да, и они создают какую-то группу. 자, 그러니까 마침내 하나님에 대한 진실함자초도 마음에서 사라지기 И 시작해요. поэтому постепенно исчезает вот это искреннее отношение твоих к Богу. 그러니까 지켜보면은 구원받지 않은 세상 사람처럼 살게 돼요. И когда понаблюдаешь, он живет действительно как неспасенные люди вот просто в мире. 이런 사람은 교회에서도 세상에서도 빛과 소금이 아닙니다. То есть эти люди тогда и в миру, и в этой церкви, он не будет играть роль соли и света. 소금이 맛을 잃어버리면 아무짝에도 쓸모없는 А 거예요. мы знаем, что если соль потеряет всякий вкус, ни на что она не годна. 교회 안에서도 쓸모없지만 세상에서도 쓸모없어요. Мало того, что в церкви он не будет никому нужным, да, но и в этом мире он будет ненужным человеком. 사람들이
그 사람을 밟게 돼요. И люди будут топтать. 짓밟히게 되는 겁니다. 비웃음거리가 되는 거예요. Будут топтать, то есть я хочу сказать, что они станут предметом насмешки у этих 그러니까 людей. 마음속에서 И тогда в душе 내가 왜 살고 있지? вдруг вот такая мысль возникает, а для чего я живу? 내가 구원받은 사람이 진짜 맞나 하는 이런 어떤 생각들이 올라오기 Вот всякие 시작해요. мысли начинают возникать, а я действительно спасенный человек? 그 다음에 하나님을 향한 사랑을 버렸으니까 И поскольку он оставил любовь к Богу, 교회에 가도 пойдет в церковь, 마음에 아무런 기쁨이 없어요. никакой радости в душе нет уже, 그러면은 자기도 힘들지만은요, и самому тяжко уже. 다른 사람들도 그 사람을 보면 마음이 힘들어지기 시작해요. И людям, которые смотрят на него, им тоже бывает тяжело на душе. 하나님은 그 사람을 보면서 고통스럽지 않을까요? А тем более Господь Бог, глядя на этого человека, не будет ему ли это мучительно и тяжко? 주님은 형식만 남은 신앙에서 돌이키기를 원하십니다. Но Бог хочет, чтобы человек раскаялся от этой формальной веры. 그래서 어디에서 떨어졌는가 И 생각하고 поэтому подумай, вспомни, откуда ты не спал, 회개하여 처음 행위를 가지라. и покайся и твори прежние дела. 아직은 기회가 남아있다 그 말이에요. То есть имейте в виду, что пока что еще шанс остался. 하나님이 오래 참으시기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что все же Бог долго терпит. 하나님은 인자하시기 때문에 오래 참아주시고 길이 То 용납하시는 есть 거예요. Бог милостивый, да, Он долго терпит, Он еще принимает 근데 тебя. 끝까지 돌이키지 않으면 Но как, когда человек до конца так и не раскается, 그렇게 계속 살아간다면 если все время будет так жить, 내가 촛대를 то вот 옮기리라. как он сказал, что сдвинет светильник мой. 촛대를 옮겨버리는 거예요. Сдвигается светильник. 자, 유럽 교회 어때요? Давайте вспомним европейские церкви в 멋진 Европе. 교회당은 많은데 Сколько они прекрасных зданий понастроили. 어때요? 주일에 그 교회당에 와서 앉아 있는 사람 많아요, А 적어요? вот по воскресеньям много ли людей сидят внутри этого здания? 나이 든 노인들 몇 분 정도. Пожилые люди, несколько человек будут сидеть. 그건 뭐 우리가 말 안 해도 다 알아요. Ну, даже не надо об этом говорить, все мы 그래서 знаем. 이 교회당 건물들을 어떻게 사용할까? И вот 이제 думают, 고민이에요. и теперь 유럽 они, 사회는. в европейском обществе теперь переживает, да, то есть и думает над этим вопросом, на что использовать эти здания церквей? Как? 사람들이 모이지 않으니까 Люди же не собираются там. 이 건물을 그대로 Да. 방치하면 안 되잖아요. Нельзя же просто без внимания оставлять такие здания. 어떤 교회는 박물관으로, И поэтому какая-то церковь превращается в музей, 어떤 박물관은, 어떤 성당은 а какие-то соборы там, 미술관으로 уже художественные галереи. 다 바뀌어가고 Все 있어요. меняется. 그래도 아직도 텅 빈 교회당이 너무 많아요. Но все равно еще много еще осталось совершенно пустых зданий церквей. 한 가지 감사한 점은 있어요. Вот единственное, за что можем благодарить, 유럽 교회당이 비어 있으니까 поскольку здания церквей в Европе пустуют, 선교하러 가가지고 вот кто-то едет миссионерствовать, 모임 장소를 쉽게 임대할 수 있다는 거. очень легко он может арендовать место для собраний. Вот. 왜 유럽 교회가 그렇게 된 А что, 거예요? почему так стало с церквями в Европе? 유럽에서 태어나면은요, Когда человек рождается в Европе, 기본적으로 하나님 나라의 백성으로 치부했던 때가 수백 년이에요. уже несколько сто лет считается, что он уже является гражданином Царства Небесного. 왜 그랬을까요? Почему так было? 이유 딱 한 가지예요. Только по одной причине. 그들이 돌이키지 않았기 Они 때문에 так и не раскаялись. 이미 복음이 한바탕 지나가 То есть уже 버렸어요. благая весть, она прошла через них. 그리고 오랜 돌이킬 потом 시간을 주셨는데도 Долгое 돌이키지 время 않으니까 Бог давал шанс на раскаяние, но они так и не раскаялись. 촛대를 옮기신 И 거예요. он сдвинул светильник. 촛대 옮기신 겁니다. Просто сдвинул светильник. 유럽 교회 힘 없어요. 능력 없어요. То есть 여러분 그거 европейские 아셔야 церкви, 돼요. знаете ли вы, да вообще они бессильны, там нет никакой силы. 루터가 활동하고 칼빈이 활동하고 웨슬레가 힘차게 사역했는데 Было одно время, когда и Веслер там, и Кальвин, и Лютер, они очень усердно благовествовали, то есть активно служили. 지금은 텅 빈 교회당만 남아있다는 것이 사실입니다. Но это правда, что сейчас остались только пустые здания церквей после них. 이것이 그들만의 문제일까요? Ну, как вы думаете, эта проблема касается только их? 주님이 촛대를 옮기시면은 Когда Господь сдвигает светильник, 그렇게 되는 거예요. так и будет. 자, 이스라엘도 한번 생각해 봅시다. Давайте вспомним тогда Израиль. 이스라엘 백성들은요,
여호수아와 함께 가나안을 정복할 때까지 얼마나 하나님께 순종하는 사람들이었습니까? Вот израильтяне до того, как Иисус Навин завоевывал ханаанскую землю, были в таком послушании у Бога. 애굽에서 오랫동안 살았어요. 노예로 살았어요. Во-первых, долгое время они жили в рабстве в Египте. 노예에게 뭐가 있겠어요? А у раба что может быть? 명예가 있겠습니까? Честь, авторитет, слава 재산이 있겠습니까? или состояние какое-то, 잘 배운 지식이 있겠습니까? какие-то образования, то есть образованные они или люди. 그들은 가진 것도 없었고 내세울 것도 То 없었어요. есть ничего они не имели, нечего было выставить им. 그렇지만은 Вот тем не менее, 항상 하나님께 묻고 행했던 거예요. они всегда вопрошали у Бога и действовали. 그리고 하나님 말씀에 순종했어요. И хранили Слово Божие. 요단강에 발을 내디디라 그러면 그렇게 했어요. Когда было сказано, надо ступить ногой в реку Иордан, они так и сделали. 길갈에서는 할례도 행했어요. 주님 명령을 따라서. По повелению Бога они совершали обрезание в Галгале. 자, 여리고성과 싸우 여리고성을 무너뜨릴 때에 Вот когда было обрушение вот этой Иерихона, 칼을 들고 간 게 아니죠. они же не с мечом туда пошли. 일주일 동안 침묵하고 하나님이 성을 돌라고 하니까 매일 한 바퀴씩 돌았단 말이에요. Вот они молчали долгое время, а когда Бог сказал уже нужно обойти это 7 раз, они сделали это. 이건 하나님의 전쟁이니까 세상의 전쟁과는 본질적으로 다른 거예요. То есть это была Божья война, поэтому по сути она отличалась вообще от мирских войн. 너희에게 여리고성을 주겠다. Я дам вам город Иерихон. 근데 온 이스라엘이 한 바퀴씩 돌라는 거예요. 하루에 한 Но 바퀴씩. израильтянам нужно было ежедневно, да, делать по одному кругу, обходить этот Иерихон. 입 꼭 다물고. Только молча нужно было делать. 성에서 화살도 쐈겠지요. Ну, наверное, оттуда летели и стрелы на них, 맞는 사람도 있었겠지요. и как будто попадали эти стрелы. 그래도 어떻게 하라고요? Но тем не менее, как нужно было делать? 칼을 들고 공격을 하는 것이 Не 아니고 нужно нападать с мечом, а 침묵하고 돌라는 거예요. 하루에 молча 한 просто 바퀴씩. обойти в день этот город. 여리고성 사람들이 무슨 생각했을까요? И вот те жители Иерихона, как вы думаете, о чем думали тогда? 쟤네들 제정신인가? Они вообще не в своем 그런 разуме. 생각 안 했겠어요? Разве не думали бы так? 허이 전쟁하러 왔는데 Пошли на войну они, 공격은 안 하고 성만 돌고 있는 거예요. вместо того, чтобы атаковать, они только обходят этот 얼마나 крепость. 우습게 보였겠어요. Насколько они, наверное, смеялись над ними. 근데 일곱째 날 Но вот на 7-й уже день, 7바퀴를 돌고 주님 말씀대로 와 하고 함성 지르니까 무너졌잖아요. когда нужно было 7 раз обойти, они это сделали, и нужно было громко всем закричать, и этот город пал. 그들이 하나님께 순종하는 마음이 없었다면, 하나님을 사랑하는 마음이 없었다면은 그 성을 돌지 않았을 Вот если бы у 거예요. них не было бы, да, вот этой любви к Богу и не послушались бы, да, они бы и не стали этого делать, обходить 다른 там. 민족들처럼 칼과 창으로 나가서 싸웠을 거다 그 То есть, как 말이에요. другие народы, они с мечом там пошли и сражались бы. 자, 그들은 순전한 마음으로 하나님을 쫓았기 때문에 Но они с чистой душой следовали за Богом. 하나님이 역사 속에서 마음을 다해서 그들을 사랑한 И 거예요. поэтому в истории, да, Бог всем сердцем возлюбил их. 사나운 가나안 7 부족도 쫓아주셨고 То есть он изгнал вот эти 7 народов ханаанской земли, они были свирепыми, 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅도 주셨고 и дал ханаанскую землю, где текли мед и молоко, 그 땅의 주인으로 살게 и 하셨잖아요. для того, чтобы они жили как хозяева на этой земле. 에레미야 성경 2장 Давайте откроем книгу Иеремии, глава 2. Иеремия, глава 2. 에레미야 성경 2장 1절 2절입니다. 1-2 стихи, страница 736, глава 2, 1-2 стихи. «И было слово Господне ко мне, иди и возгласи в уши чери Иерусалима, так говорит Господь, я вспоминаю о дружестве юности твоей, о любви твоей, когда ты была невестою, когда последовала за мной в пустыню, в землю незасеянную». 하나님은 처음 이스라엘을 만났을 때에 그들이 얼마나 하나님을 사랑하였는가 하는 것을 기억하고 계신다 그랬어요. То 지금. есть Бог говорит о том, что Он помнит, да, когда Он впервые встретился с израильтянами, насколько они любили Его, Бога. 마치 하나님과 이스라엘은 결혼 상태다 이렇게 비교하고 있는 То есть 거예요. идет сравнение, да, как будто Бог и Израиль, они были в брачном союзе. 그때 어떻게 순종하고 사랑했는지 내가 기억한다 하나님은 이렇게 И 말합니다. Господь говорит, я помню, как вы тогда любили меня.
근데 시간이 지나가면서 Но вот проходит время, 이스라엘이 и 풍족해졌습니다. когда Израиль разбогател там, 그러니까 마음이 변하기 시작한 и тогда 거예요. уже сердце стало меняться. 그렇게 사랑했던 하나님을 멀리하기 시작합니다. Они стали постепенно отдаляться от Бога, которого так любили вроде бы. 하나님께 드렸던 그 사랑을 우상에게로 드리잖아요. И вот ту любовь, да, которую они давали Богу, да, они теперь эту любовь отдают идолам. 하나님께 대해서는 차가운 마음이에요. И вот уже холодное сердце у них по отношению к Богу. 온 땅이 우상 숭배로 И 가득합니다. вся земля была заполнена вот этими идолами, 너무 идолопоклонством. Очень серьезная проблема. 이 산에도 저 산에도 우상이 가득했던 То есть и на 겁니다. той горе, и на этой горе все было полно идолами. 심지어 자식을 제물로 바치기까지 하는 일이 Более 벌어집니다. того, что стало, что даже детей они отдавали в жертву. 자, 에레미야 성경 2장 2 глава Иеремии, 12절 13절. 12-13 стихи. «Подивитесь ему небеса, и содрогнитесь, и ужаснитесь, говорит Господь, ибо два зла сделал народ мой, меня, источник воды живой, оставили, и высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды». 이스라엘이 두 가지 악을 범했다 그랬어요. Вот два греха совершил Израиль. 생수의 근원이 된 나 하나님을 버렸다는 Что 겁니다. меня, источник воды живой, оставили, 그 다음에 затем 물을 저축하지 못할 터진 웅덩이에게로 갔다. 우상에게로 갔다 그 말이에요. и высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды, то есть стали обращаться к идолам. 하나님 사랑은 잊어버리고 Забыли о любви Божией, 하나님을 버리고 оставили его 우상 숭배에 빠져버린 и 거예요. впали в идолопоклонство. 이스라엘이 하나님을 사랑한 것은 Ведь Израиль любил Господа. 아침 안개와 이슬 같았다. 성경에 이렇게 돼 И 있습니다. Библия говорит, что это был как утренний туман. 아침 안개는요 해가 뜨면 사라져요. Ведь утренний туман, он исчезает, да, с появлением солнца. 풀에 맺힌 이슬도 해가 뜨면 사라져 버리는 Также и 거예요. роса в траве, когда появляется солнце, роса, она исчезает. 두 마음을 품어서 하나님께 상처를 입힌 거죠. То есть они стали двоедушными, стали ранить сердце Бога. 예레미야 성경 여기 잡아두시고 Оставляйте закладку здесь, Иеремии. 뒤쪽에 보면은 Дальше, 호세아서가 있습니다. об Осии. Давайте найдем книгу Осии. 다니엘서 다음입니다. Это после книги Даниила, страница 6장 6 4절입니다. глава, 6장 4 4절. стих, страница 881. 881, глава 6, стих 6. 네, 4절입니다. 4 стих. «Что сделаю тебе, Ефрем? Что сделаю тебе, Иуда? Благочестие ваше, как утренний туман, и как роса, скоро исчезающая». 에브라임은 이스라엘을 말하는 겁니다. Здесь под Ефремом имеется в виду Израиль. 이스라엘과 유다에게 말하는 거예요. То есть идет обращение к Израилю и 내가 너희를 Иудею. 어떻게 대해야 되겠느냐? Вот как мне вести с вами? Что мне сделать с вами? 자, 너희의 인애가 너희가 나를 사랑하는 것이 그 말이죠. То есть благочестие ваше, имеется в виду, это ваша любовь ко мне, 아침 구름이나 쉬이 없어지는 이슬과 같도다 как 그랬어요. утренний туман и как роса, скоро исчезающая. 10장 2절입니다. 10 глава, 2 стих. «Разделило сердце их, зато они будут наказаны. Он разрушит жертвенники их, сокрушит кумиры их». 자, 저희가 두 마음을 품었다 그랬어요. Разделило сердце их, да, стало двоедушным. 자, 하나님도 섬기고 То есть служат и Богу, 우상도 섬기는 일이 벌어진 거예요. и стали служить также идолам. 이거 혼합이거든요. То есть идет смешение. 스바냐 А в 성경에 книге Сафонии, 하나님이 마지막 때 심판하실 때에 когда Бог будет судить последнее время, 이처럼 두 마음을 품은 자들도 심판의 대상이라고 얘기를 한 вот 겁니다. сказано, что как раз объектами суда будут вот эти вот, у которых разделило сердце, 하나님도 사랑하고 когда любят и Бога, 우상도 사랑하고 и любят идолов. 하나님도 사랑하고 재물도 Либо 사랑하고 любят и Бога, любят и мамон, 하나님도 사랑하고 돈도 사랑하고 и любят и Бога, любят имущество свое. 하나님도 사랑하고 세상도 사랑하고 Любят Бога и любят этот мир. 이건 심판의 대상이 될 И 거예요. это станет объектом суда 자, Божьего. 그런데 이스라엘이 이렇게 두 마음을 품어서
하나님께 상처를 드린 거예요. И вот тем самым Израиль, да, нанес душевную рану, то есть нанес рану Богу тем, что они разделились 이 이스라엘에게 하나님이 어떻게 하셔야 될까요? в сердцах. И что должен был Бог сделать с Израилем? 당장 이혼을 선포해도 문제 없어요. Ну тут же бы, да, он провозгласил бы развод полный, ничего, проблемы бы не было. 당장 심판해도 문제가 То 없어요. есть не было бы проблемы для Бога, если бы тут же осудил их, суд был 하나님은 бы. 기가 막혔지만은 사랑하는 그들을 버릴 수가 То 없었던 есть Бог был 거예요. потрясен тем, что они оставили их, да, его. Но тем не менее Бог не мог их оставить, 그래서 하나님이 бросить. 선지자들을 И 보내신 거예요. поэтому Бог отправил пророков. их к ним. 끊임없이 선지자들의 입을 통해서 하나님께로 돌이키라고 옛날 사랑으로 돌아오라고 반복적으로 역사 속에서 수백 년 동안 말한 В 겁니다. течение нескольких 100 лет, да, вот мы видим, что в Писании, как Господь Бог посылал пророков, и они обращались к Господу, и людям без конца говорили, чтобы они раскаялись. 에레미야 성경에 И в 보면은요. книге Иеремии 하나님이 이스라엘에게 내가 너희 남편이다 이렇게 얘기를 해요. да, Бог говорит, обращаясь к Израилю, что «Я твой муж». 이해하기 쉽잖아요. Очень легко теперь понять, да, взаимоотношения. 아내가 바람을 피웠어요. Если жена изменила, 다른 남자의 품에 안겼어요. оказалась в объятии другого мужчины, 근데 이혼하자고 한 게 아니고 но вместо развода 내게로 돌아오라는 거예요. муж говорит, да, вот возвращайся ко мне все 내가 равно. 진짜 남편이지 Да. 않느냐. Я же твой настоящий муж. 하나님이 그렇게 И 하셨습니다. так же Бог делал. 에레미야 성경 3장 14절. 3 глава книги Иеремии, 14 стих. 3장 3 14절입니다. глава, 14 стих. Читаем. «Возвратитесь, дети отступники, говорит Господь, потому что я сочетался с вами и возьму вас по одному из города, по два из племени и приведу вас на Сион». 배역한 자식들아 그랬어요. Дети- 배신했다 그 말이에요. Дети отступники, то есть предатели, как бы, да? 돌아오라. Вернитесь, 내가 너희 남편이다는 거예요. я же ваш муж. 근데 이스라엘은 하나님을 완전히 무시했어요. Но израильский народ полностью стал игнорировать Бога. 그들은 하나님이 멸망시켰던 가나안 7 부족보다 더 악했어요. То есть они стали более нечестивыми, чем вот эти 7 народов, которых Бог истребил в Ханаане. 하나님께서 선지자들을 통해서 이제 심판을 선포하셨습니다. Итак, Бог через вот этих пророков провозглашает суд. 왜 심판을 Для 선포하셨을까요? чего Бог провозглашает суд? 처음에는 돌이킬 것처럼 말했지만 그들은 돌이키지 않았던 거거든요. Вначале они как бы хотели вроде бы раскаяться, но так и не раскаялись. 자, 여러분 성경에 여러 선지자가 있는데 Вот смотрите, в Библии есть разные пророки, 주의 깊게 살펴보면 а если внимательно посмотреть, 엘리야, 엘리사가 활동할 때는 во времена деятельности Илии и Елисея, 돌이키라는 쪽에 강조점이 там 있었어요. было вот это вот как бы подчеркивалось, да, что нужно раскаяться. 자, 그런데 이사야 선지자, 에레미야, 에스겔 쪽으로 가면 Но если посмотрим на во времена Исаии, Иеремии и Иезекииля, 메시지에 그들이 전한 말씀의 강조점이 조금 달라요. там уже они подчеркивают что-то другое в своих посланиях народу. 돌이키라고 말했을 뿐만 아니라 Не только говорили, что нужно раскаяться, 자, 이제는 심판을 선언합니다. а теперь уже провозглашает суд Божий. 엘리사, 엘리야 때와는 좀 달라요. Хотя во времена Илии и Елисея было немножко по-другому. 그래서 후기에 이런 선지자들을 통해서는 이제는 하나님이 분명하게 이스라엘과 유다의 멸망을 И 선포하십니다. поэтому через последующих пророков, да, Бог провозглашает, что будет суд и погибель Израиля. 그들을 멸망시키는 게 하나님의 뜻이 아니잖아요. Хотя не было воли Божьей истребить их. 최악의 상황을 보여주시고 То есть он показал вот это самое худшее их состояние 하나님께로 마음을 돌이키기를 원하셨던 и 거잖아요. хотел, чтобы они все же обратились опять к Богу. 그런데 그들은 끝까지 간 거예요. Но они до конца шли. 에레미야 성경 3장 10절 보시면은 3 глава Иеремии, 10 стих смотрим. Читаем. «Но при всем этом вероломная сестра ее Иудея не обратилась ко мне всем сердцем своим, а только притворно, говорит Господь». 진심으로 돌아오질 않았다. Всем сердцем она не обратилась, 거짓으로 할 뿐이다. а только притворно она 이건 делала. 형식적인 것에 불과했던 거다 그 Значит, это 말이잖아요. относилось только к формальности. 자, 20절입니다. 20 стих. «Но поистине, как жена вероломно изменяет другу своему, так вероломно поступили со мною вы, дом Израилев, говорит Господь». 아내가 남편을 속이고 떠나갔어요. Вот жена обманула мужа 그렇지만은 나는 떠나가지 않았어요 하는 것하고 똑같아요. и ушла, да, но как будто бы она говорит, что нет, я не отошла. 자, 그들은 육신적으로 풍요로워지자
하나님을 두려워함이 없어져 버린 겁니다. То есть они, когда физически вот так разбогатели, все, всякий страх Богу исчез. 교회 다니는 많은 사람들이요. Вот многие люди, которые ходят в церковь, 하나님을 믿는다고 말하지만 хоть и говорят, что веруют в Бога, 세상의 풍속과 세상의 생각하는 방식과 삶의 방식을 그대로 но 고수하고 они все 있고 так же 그렇게 살아가요. придерживаются это обычаи, традиции этого мира, как этот мир размышляет, так и они думают. 자, 이스라엘하고 똑같아요. Это совершенно схоже с Израилем. 아내가 남편을 속이는 것과 똑같은 Это 거예요. равносильно тому, как жена изменяет мужу. 하나님에 대한 두려움이 없으니까 А поскольку нет страха Богу, 하나님의 경고를 완전히 무시하게 то есть 되는 они 거예요. полностью стали игнорировать все предупреждения от Бога. 5장 12절 13절 에레미야 5 성경 глава Иеремии, 12절 13절입니다. 12 и 13 стихи. Читаем вместе. «Они солгали на Господа и сказали, нет его, и беда не придет на нас, и мы не увидим ни меча, ни голода, и пророки станут ветром, и слова Господня нет в них, над ними самими пусть это будет». 자, 여기 보시면은 Вот смотрите здесь. 그들이 하나님을 인정하지 않아요. То есть они уже не признают Бога. 그러니까 하나님의 인도하심을 받을 길이 없어요. Естественно, Бог не будет их вести. 너는 범사의 그를 인정하라. Но ты во всех путях познавай Его, 그리하면 сказано. 내 길을 지도하시리라. И я поведу вас по своему пути. 근데 인정하지 않아요. Но они не признают 그러니까 하나님의 Бога. 인도를 받지 못하는 거예요. Естественно, Бог не может их 자, вести. 그러면 тогда- 재앙을 만나게 되는 거예요. Вот тогда 재앙을 они 만나요. будут встречаться с 근데 бедствиями. 이 사람들은 А вот эти люди, 하나님이 그렇게 말씀하셔도 재앙이 우리에게 임하지 않을 거예요. хоть Бог так и говорит, они говорят, нет, бедствие не придет к нам, так думали. 그거는 그냥 재미있는 이야기예요. Это просто интересный рассказ. 노아가 전도할 때의 사람들이 그랬겠죠. Вот так же и люди, да, поступали, когда Ной благовествовал. 하나님이 홍수로 세상을 심판하신다. Он говорил о том, что Бог будет судить этот мир 돌이키고 потопом. 방주에 타라고 얘기했잖아요. Раскайтесь и приходите к нам в ковчег. 전부 다 받아들이지 Но никто 않았잖아요. не принял этих слов. 하나님이 재앙을 선포했지만 Бог провозглашает бедствие. 설마 그런 일이 있겠느냐 그 А люди 말이에요. думают, неужели это будет? 주님이 다시 오신다고 했는데 Если сказано, что Господь опять придет, 2000년이 지나도 안 오셨는데 2000 лет прошло, и все равно его нет. 무슨 예수님의 재림. И люди говорят, да какое там второе 그 пришествие? 재미있는 Это просто интересный рассказ, 레겐다라 그래요. легенда. 그렇게 생각하는 거예요. Вот так люди размышляют. 하나님의 말씀이 아주 가볍게 여기는 겁니다. То есть очень легкомысленно относятся к Слову Божьему. 그리고 우리에게는 칼과 기근이 따라오지 않을 것이다. Что к нам не придет ни меч, ни голод. 거기에 주된 책임이 누구에게 있어요? А вот основную ответственность за это кто несет? 선지자들. Пророки. 여기 보시면은 Смотрите здесь, 여기 13절에 в 13 стихе. 선지자들은 바람이라 «И пророки станут ветром, 말씀이 그들 속에 있지 아니한다. и слова Господня нет в них». 쉽게 얘기하면 То есть, другими словами, 더운 여름에 жаркое лето. 선풍기 앞에 잠깐 섰어요. Ты стал некоторое время перед этим вентилятором, 센 바람이 와요. и вот так вот чувствуешь свежий ветер, 시원한 것 같잖아요. кажется, что прохладно стало. 근데 선풍기를 벗어나니까 Но когда ты отходишь от этого вентилятора, 다시 땀이 비오도 들러요. 더워서. опять ты потеешь из-за жары, зноя. 그 바람이 아무 효력이 То 없었다 есть, 그 получается, 말이거든요. вот этот ветер не имел никакого действия, эффекта, так? 선지자들이 마땅히 Вот эти пророки должны были 성경대로 по Писанию 하나님의 심판을 선언해야 되는데 провозглашать суд Божий, 심판을 선언하지 않는 거예요. но они не делали этого. 사람들 귀에 듣기 좋은 말을 하는 거예요. Они говорили приятные на слух людям слова. 그러니까 사람들도 기뻐하고 Да. 좋아하는 И 거예요. людям это нравилось, они радовались. 하나님 신앙에 자기가 세상에 살면서 아무것도 걸리는 게 없는 거예요. То есть, получается, они ничем не хотели жертвовать, живя в этом мире для Бога. 심지어 어떤 사람들은요. И более того, некоторые люди, 사람들은 결국은 다 천국에 가요 그래요. они 결국은 다 считают, что 천국에 가요. все люди попадут в Царство Небесное. 그렇게 говорят. 가르치는 사람도 있어요. Поскольку есть такие люди, которые так и учат. 성경 어디에 А где же 모든 Писание? 사람이 결국은 천국 간다는 말이 어디가 있어요? Написано, что в итоге все люди войдут в Царство Небесное. Где написано?
이스라엘의 선지자들은 끊임없이 돌이키라고 죄를 지적하고 돌이키라고 했고 Израильтяне, израильские пророки настоящие, действительно, они без конца обращались, чтобы люди раскаялись. 돌이키지 않으면 하나님의 심판이 임할 것이다. Иначе вас ожидает суд 어떤 Божий. 심판이 이를 것이다. 성경에 문자 그대로 기록을 И 해놨잖아요. буквально каждое предложение говорит о том, что конкретно какой будет суд там. 우리 시대에는요. Правда, в наше время 12 사도부터 시작해가지고 성경에서 Библия, начиная с 12 апостолов, 그들이 주로 하는 얘기가 뭐예요? в основном о чем они говорили? 예수님 믿으면 잘 될 것이라고 얘기했습니까? Они что говорили, если будешь веровать в Иисуса Христа, все будет хорошо? 그런 얘기가 아니잖아요. Не, они же так не говорили. 회개하고 복음을 믿지 않으면 Если вы не покаетесь, не уверуете в Евангелие, 하나님 나라에서 제외된다는 얘기라는 вы будете 거예요. исключены просто от этого Царства Божия. 영원한 불못에 들어가게 될 것이다. То, что- 영원한 형벌을 면치 Что 못할 것이다. вы не избежите вечного наказания, вы войдете в вечное огненное озеро. 교회는 А церковь 사람들에게 듣기 좋은 얘기를 하는 곳이 아니에요. – это не то место, где говорят людям только приятные слова. 여러분 이 자리에 왜 앉아 있어요? Вот вы сейчас зачем тут сидите? 내가 듣고 싶은 이야기를 듣기 위해서가 아니잖아요. Вы же не пришли сюда услышать то, что вы хотите услышать, так ведь? 성경에 기록된 하나님의 말씀이 어떠한가 들으려고 하는 Вы 거예요. приехали, пришли послушать, что же говорит Слово, написано в Библии. 역사의 시작부터 Начиная с начала истории, извините, 끊임없이 하나님은 사람들에게 죄에서 돌이키라고 얘기하는 거예요. без конца Бог говорил о том, людям говорил, чтобы они обратились, раскаялись. 너희들은 하나님을 떠났다. Вот вы оставили, отступили от 너희들은 Господа. 그것이 하나님을 배신하고 반역인 걸 알아야 И 되고 вы должны знать, что вы отступили от Господа. Это просто мятеж против предательства Божия. 하나님을 떠났기 때문에 인간다운 삶을 살 수 없는 존재다는 То 거예요. есть вы теперь оставили Бога. Вы не можете жить так, как подобает жить людям. 그래 이 세상에서는 비인간적인 것들이 가득하게 И 되는 поэтому 거거든요. этот мир наполнен всяким нечеловеческим 하나님의 경고를 явлением. 그들이 완전히 무시하는 То есть 거예요. полностью проигнорировали вот это предупреждение Бога. 서로 사랑하는 연인이 Вот представим, да, есть влюбленные, которые любят друг друга. 서로 사랑할 때는 가난한 게 아무 문제가 되지 않는다고 서로 То есть 생각해요. они, когда влюблялись друг в друга, да, они считали, что нищета это ничто, можно все это 돈은 없어도 пережить. 당신만 있으면 된다고 얘기한단 Еще говорят, 말이에요. пусть не будет денег, главное, чтобы ты был. 가난하기 시작했어요. И тут начали нищенство. То есть 서로 사랑해서 아이도 생겼어요. бедность пришла, 열심히 일해서 집도 마련했어요. и детишки появились, усердно работали, и дом построили. 그럭저럭 Ну, 성공했어요. вроде бы немножко успевать 사람들에게 стали. 인정도 받아요. А люди стали их признавать. 사람들이 그 아내를, 그 남편의 아내를 부러워하지요. И некоторые люди даже завидовали этой жене или мужу. 근데 갑자기 그 남편이 어느 날부터 아내를 멀리하기 시작해요. Но внезапно, да, и только однажды муж стал отдаляться от жены. 남편이 돈이 생기고 시간이 생기니까 Вот у мужа стали появляться деньги, время. 취미 생활도 해요. Ну, он занимался любимым делом уже. 행실이 좋지 않은 사람들을 가까이 하기 То есть, и 시작하더니 стал дружить с людьми, у которых дела были не очень 다른 порядочными. 여자에게 빠져버리는 거예요. И стал изменять с другой женщиной. 겉으로 달라진 건 아무것도 없어요. То есть вроде бы внешне ничего не изменилось. 남편은 여전히 회사를 잘 경영하고 Все 있고 так же муж хорошо управляет компанией своей. 돈을 아내에게 다 가져다 주고 Деньги все приносит жене. 사람들에게 존경도 받고 И 있어요. люди уважают его. 근데 만약에 아내가 Но если бы жена 남편이 다른 여자에게 빠졌다는 걸 알게 되면 어떨까? узнает о том, что муж изменяет другой женщине, что было бы? 견딜 수 없는 배신감을 То есть 느끼겠지요. она почувствует это невыносимое предательство. 겉으로는 да? 잃어버린 것이 아무것도 없는 것처럼 보이지만 Внешне кажется, что как будто бы она ничего не потеряла. 가난했지만 서로 뜨겁게 사랑했던 그 시절로 돌아가고 싶지 않을까요? Но ей захочется вернуться в то время, когда были хоть и бедные, но все равно они горячо любили друг друга. Так ведь? 사람의 아내는 그런데 그렇게 하지 못해요. Но человеческая жена так поступает. 근데 하나님은 할 수 있어요. Но для Бога все возможно. 이스라엘에게 주셨던 모든 것을 다시 거두어 드려요. То есть все, что дал когда-то Бог Израилю, все забирает, 그래서 отнимает 처음 사랑으로 돌아오도록 만드십니다. и делает так, чтобы этот народ вернулся к первой любви. 열방을 들어서 이스라엘을 То 심판하셨잖아요. есть поднял все другие народы, чтобы осудить Израиль. 북이스라엘은 아수르에게 멸망당했고 То есть Северный Израиль, он пал из-за Ассирии, 남유다는 바벨론에게 멸망당하고 70년간 포로 생활했습니다. а Южная Иудея тоже пала и 70 лет была в плену в
Вавилоне. 이게 뭘까요? Это о чем говорит? 모든 사랑을 거두어 드린 거예요. Что Бог забрал всю любовь. 모든 사랑, Да. 모든 주신 모든 것들을 거두어 드린 И 거예요. все, что им дал, Он все забрал. 이 하나님이 우리를 사랑하시는 방식이에요. А ведь на самом деле это и есть тот метод, как Бог любит нас, 다른 людей. 말로 하면 Другими словами, 모든 좋은 것을 빼앗았으니까 поскольку все хорошее Он забрал, отнял, 애굽의 노예 생활로 다시 돌리셔 버린 거예요. и сделал так, чтобы они опять вернулись, вот как бы своеобразное рабство в Египте. 그래 바벨론 포로로 잡혀간 Вот это и 거잖아요. был 다시. как раз вавилонский плен. у 이게 них. 뭘까요? Это о чем говорит? 촛대를 옮겨버린 Что 거예요. сдвинул светильник. 하나님께서 은혜를 거두시면은 А когда Бог забирает свою благодать, 이스라엘의 영광은 새처럼 날아간다고 성경에 이렇게 돼 있습니다. тогда слава росы улетит, как птица, 그래서 сказано. 하나님의 영광이 이스라엘에서 떠났다. То есть Божья слава, она просто отошла от Израиля. 성경이 그래서 무서운 말이 하나 있어요. И поэтому в Библии есть такие страшные слова. 이가봇 그랬어요. 이가봇. Вот есть 이하봇. ихавод, есть такое слово, 하나님의 영광이 떠나버렸다. что это означает, что слава Божия отошла. 그럼 아무것도 없는 거예요. Тогда ничего уже нет. 사무엘상 4장. Давайте откроем 1 Царств, глава 4. 사무엘상 4장 19절에서 22절입니다. 1 Царств, глава 4, 4장 19절에서 22절. с 19 по 21 стихи, страница 294, 1 Царств, глава 4, с 19 по 21 стихи. Читаем вместе. Невестка его, жена Финиесова, была беременна уже перед родами. И когда услышала она известие о взятии ковчега Божия и о смерти свекра своего и мужа своего, то упала на колени и родила, ибо приступили к ней боли ее. И когда умирала она, стоявшие при ней женщины говорили ей: «Не бойся, ты родила сына». Но она не отвечала и не обращала внимания, и назвала младенца Ихавод, сказав: «Отошла слава от Израиля со взятием ковчега Божия и со смертью свекра ее и мужа ее». 블레셋 사람들에게 이스라엘의 가장 중요한 하나님의 언약궤를 빼앗겨 버렸어요. То есть эти филистимляне забрали самое важное, это ковчег завета у израильтян. 당시 제사장 엘리도 죽고 Вот тогда и священник Или 그의 умирает, 아들도 죽었어요. и сын его погибает. 그 소식을 며느리가 И вот 들었습니다. невестка, вот это его, да, услышала эту 아이를 весть. 낳고 죽어갑니다. Она родила ребенка и вот умирает. 그리고 아이의 이름을 뭐라 그래요? И как она назвала младенца? 이가봇이다. Ихавод. 지금 아이가 태어난 기쁨이 온데간데 То 없어요. есть нет никакой радости от рождения ребенка, 하나님의 영광이 이스라엘에서 떠나가 버리신 거니까 потому что отошла слава от 이건 Израиля. 굉장히 두려운 일이었던 Это, в общем, 거예요. было самым страшным для... 하나님의 괴를 빼앗겼기 때문에 영광이 이스라엘에서 떠났다. Отошла слава от Израиля, ибо взят ковчег Божий. 이렇게 부정적인 이름을 붙여놓은 То есть вот 거예요. такое негативное имя она дала 왜? сыну, 이거를 후대의 교훈으로 삼기 чтобы 위해서요. потом последующее поколение извлекли урок из этого. 하나님이 촛대를 옮기시면은요, А когда Бог сдвигает светильник, 이가봇이 되는 거예요. 이가봇. тоже становится как Ихавод. 아무런 일도 안 Все, 일어나요. ничего не происходит уже. 육신적인 일들은 계속 진행이 되는데 То есть какие-то плотские дела без конца будут продолжаться, 영혼이 거듭나고 но чтобы душа 그 возродилась, 사람이 변화된 삶을 계속 살아가고 и чтобы этот человек потом стал жить уже другой новой жизнью, 복음을 선포하고 потом провозглашал благую весть, 이런 일이 없어지는 это 거예요. уже все исчезает. 이게 이가봇이에요. Вот это что означает Ихавод. 이게 촛대를 옮긴다는 것하고 같아요. Это похоже с тем, что сдвигается светильник. 우리가 우리의 삶을 돌아볼 뿐만 아니라 Поэтому мы должны не только оглянуться на свою жизнь, 우리라는 이 공동체에서는 어떤 일이 벌어지고 있는가 а вот в этой общине, да, под названием «Мы», что здесь происходит в церкви? 생각해 봐야 되고 살펴봐야 되는 Нужно и 거예요. подумать, и понаблюдать. 나는 이 교회에 다닌다로 끝나면 안 됩니다. Вот нельзя только заканчивать тем, что я хожу в эту церковь и все. 너희가 하나님의 성전이라고 То 했잖아요. есть сказано, разве не знаете, что вы храм Божий?
вы храм Божий, да? 하나님의 성령이 너희 안에 거하시는 것을 알지 못하느냐? Разве не знаете, что Дух Божий пребывает среди вас? 우리 안에서 일어나는 크고 작은 일들은 성령의 역사로 되어지는 То есть 것들이에요. большие или малые дела, которые происходят среди нас, они благодаря же действию Святого 이걸 Духа. 사람의 일로 보면 큰일 И 납니다. поэтому беда будет, если будем смотреть это просто на человеческие дела. 그런데 촛대를 옮기면 Но когда сдвигается светильник, 그야말로 욕심적인 일밖에 없는 вот 거예요. тогда остаются только плотские дела наши. 그게 형식적인 거죠. А это все формальность. 아무런 의미도 없는 거죠. Бессмысленно просто. 교회라는 이름은 있는데 Название только есть, что это церковь. 능력이 나타나지 않아요. Но сила Божия не проявляется. 경건의 모양은 그럴듯해요. Есть только вид благочестия, вроде бы есть еще. 그런데 능력은 나타나지 않아요. А силы Божией нет. 대표적으로 Вот один из примеров. 카톨릭이라든가 Взять католиков, 정교라든가 другой из традиционных деноминаций. 보세요. Вот посмотрите, 어떤 모습인지. вот как, что там происходит. 외적으로는 경건하고 그럴듯해 보이잖아요. Внешне такое благочестие. 교회당은 얼마나 Да, 아름답게 все в 꾸미고 роскоши, церкви так украшены. 목사 신부는 얼마나 멋들어지게 А 입고 пасторы, священники в таком одеянии, в 온갖 기구로 하나님을 облачении. 섬기는 것 같아도 И кажется, всякими предметами они служат Богу. 생명의 역사는 나타나지 А 않잖아요. вот действия жизни там нет. Нет жизни. 이가봇인데 Да, это же иховод, 모르는 거예요. но не осознают. 그러니까 뭘 자랑해야 돼요? Поэтому о чем? Чем нужно тогда хвалиться? 우리는 2000년의 뭐 1000년의 전통. Что у нас такая традиция, она длится уже столько лет, где-то 1000 лет, 2000 лет уже. 맞죠? Верно ведь? 생명의 역사가 있느냐가 중요한 То есть очень 거예요. важно, чтобы было действие жизни там Божьей. 자, 그래서 하나님은 А Господь 은혜를 거두시지만은 забирает свою благодать. 영광이 떠나가게 하시지만은 Делает так, что слава Божия отходит. 하나님께로 돌이키도록 역사하시는 Но 거예요. все равно действует так, чтобы они обратились к Богу. 호세아 성경 9장입니다. Книга Осии, 9 глава, 호세아 성경 9장 страница 883, 10절 11절 10-11 стихи. Читаем. «Как виноград пустыни я нашел Израиля, как первую ягоду на смоковнице. В первое время ее увидел я отцов ваших, но они пошли в Ваал-Фигору и предались постыдному, и сами стали мерзкими, как те, которых возлюбили. У ефремлян, как птица улетит, слава, ни рождения, ни беременности, ни зачатия не будет». 자, 광야에서 아무것도 없는데 포도를 만나요. Представьте, да, в пустыне ничего нет, а ты встречаешься с виноградной лозой. 얼마나 귀하고 기쁘겠어요. То есть в данном случае смоковница, насколько это драгоценное растение, да, ты радуешься 무화과 этому. 나무를 심었습니다. И вот, то есть виноград сначала был, потом 마침내 смоковница. 첫 번째 열매가 И 열렸습니다. наконец-то первый плод появился там. 얼마나 기쁘겠어요. 얼마나 놀라운 일이냐 그 насколько это 말이에요. радостно. 얼마나 귀한 열매입니까? Удивительное событие, насколько ценный плод уже. 포도나무를 왜 심어요? А для чего нужно было виноград в пустыне 포도를 сажать? 얻기 위해서예요. Для чего? Чтобы собрать этот виноград, ведь так? 1년, плоды. 5년, 10년 지났는데 열매가 맺지 않으면 Да. 찍어버려야죠. А если 5-10 лет проходит, если нет плодов, значит срубают этот 무화과 виноград. 나무를 왜 심냐고요? Или смоковницу для чего сажают? 그 열매를 얻기 위해서예요. Чтобы получить плоды. от 근데 этого. 처음으로 그 나무에서 열매가 맺었어요. И вот первое время появляются плоды. Да? 얼마나 기쁘고 귀하겠냐 Это 그 такая 말이에요. радость, так будет ценить этот плод. 그렇게 하나님이 우리를 사랑하셨다 그 말이거든요. Это означает, что вот так Господь Бог возлюбил нас. 그런데 Но, 저희가 바알에게로 가가지고 부끄러운 우상에게 몸을 но 들였어요. вот они пошли к Ваал-Фигору и предались постыдному, написано. 우상숭배에 빠지고 То есть пали в идолослужение. 당연히 우상숭배에 빠지니까 간음하고 죄 짓는 거예요. А когда человек падает вот это идолопоклонство, естественно, там будет и блуд, и всякий грех. 영적으로 타락했으니까 도덕적인 타락도 즉시 왔던 거예요. То есть, когда идет духовное падение, тут же следует это нравственное падение. 그러니까 그 우상처럼 가증한 존재가 돼버린 И 거잖아요. поэтому, как эти вот идолы стали мерзкими, они сами. 하나님이 어떻게 하셔요? И что Бог делает? 에브라임의 영광이 새같이 Что 날아간다. у ефремлян, как птица, улетит слава. 우리 주변에 새 많잖아요. Вот много птиц летает 새가 вокруг. 나무를 떠나서 이렇게 날아가는 거를 보면 И когда смотришь, как птицы улетают с дерева, да, и летят они,
그리스도인들에게도 이런 일이 있을 수 있다는 걸 생각을 해야 То есть нужно 돼요. думать о том, что у христиан такое может быть. 하나님이 주신 그 영광이 새같이 Что 날아간다 вот эта 그랬죠. слава, данная Богом, улетает, как птица 역사가 улетит. 그쳤습니다. То есть история все, действие заканчивается. 그러니까 뭐가 오는 И 거예요? тогда вместо этого что приходит? 해산함도 없고 아이 베는 것도 없고 잉태도 없고 Нет ни рождения, ни беременности, 생명의 ни... 역사가 없어져 То 버리잖아요. есть нет уже вот жизни, да, в этой церкви. 이것보다 더 무서운 게 И, 있습니다. наверное, это самое страшное. 교회 가운데서 생명의 역사가 나타나지 않는다. 이것보다 더 두려운 일이 어디가 Мне кажется, 있냐고요. это самое страшное, когда в церкви не зарождается новая жизнь, имеется в виду рождение свыше. 하나님께서 Итак, Бог, 열방을 들어서 이스라엘을 심판하시면 когда Он привлекает все народы, да, и будет судить через них Израиль. 이스라엘만 괴로워집니까? То есть, как вы думаете, в данном случае Израилю будет только тяжело? 그들이 하나님의 선민이라는 걸 모두가 알아요. Все знают ведь, что они избранный Божий народ. 하나님의 이름도 사람들에게 모욕을 받는 Вот 겁니다. тогда и имя Божие, да, и сам Израиль, они будут предметом насмешки у людей. 하나님이 불명예를 안으시면서도 이스라엘이 처음의 사랑으로 돌아오기를 원하셨던 거예요. То есть, несмотря на всякое это бесславие, да, все равно Бог хочет, чтобы Израиль вернулся к прежней первой любви. 사랑을 버린 것은 어떤 것으로도 대체가 될 수가 То есть, 없거든요. если оставляется любовь, вот ничем уже нельзя заменить. 호세아 성경 5장 Осия, 5 глава, 15절입니다. 5 глава, 15 стих. Читаем. «Пойду, возвращусь в мое место, доколе они не признают себя виновными и не взыщут лица моего». 그들이 죄를 뉘우치고 내 얼굴을 구하기까지 기다릴 것이라는 Что я 거예요. буду ждать, пока они не покаются в своих грехах и не будут искать лица моего. 그들에게 고난을 허락하셨어요. То есть Бог допускает им всякие страдания, 비로소 трудности. 깨달았어요. И наконец-то они поняли, 고통을 받으면서 вот страдая, 하나님께로 돌아가자. давайте вернемся лучше к Богу, говорят. 하나님이 우리를 찢으셨구나. 비로소 깨달은 То 거예요. есть наконец они признали, что это Бог нас наказывает. 근데 하나님이 찢으셨으니까 Но поскольку Бог это все 하나님은 разорвал, 우리를 다시 낫게 할 능력도 있다는 то 거죠. есть дал рану, то есть у Бога есть сила для исцеления. 그래서 также. 하나님께로 돌아가자. И поэтому они призывают, возвратимся мы к Богу. 6장 1절입니다. 6 глава, 1 стих. «В скорби своей они с раннего утра будут искать меня и говорить, пойдем и возвратимся к Господу, ибо Он уязвил, и Он исцелит нас, поразил и перевяжет раны, наши раны». 하나님은 치시기도 하지만 싸매어 주시는 능력도 있어요. То есть Бог поражает и перевязывает наши раны, есть такая сила у Бога. 하나님이 이틀 후에 사흘 후에 우리를 일으키시리라. Что Бог оживит нас через 2 дня, в 3-й день восставит 왜 нас. 3일 후에 우리를 일으킨다 무슨 말이에요? Что означает, что в 3-й день восставит нас? 메시아가 오셔서 대속의 죽음을 죽으시고 사흘 만에 부활하셔서 그거를 믿는 자를 살리시는 거예요. То есть у тех людей, которые веруют, что Иисус Христос пришел в этот мир Мессия для того, чтобы искупить нас на 3-й день воскресия, да, кто верует в этот факт, вот таких людей Бог оживляет. 미리 애언돼 있는 То 겁니다. есть смотрите, идет пророчество 하나님은 заранее. 왜 그렇게 이스라엘을 버리시지 Вот 못할까? почему Бог не мог оставить этот Израиль? 이유는 딱 하나예요. Есть одна только причина. 청량할 수 없는 사랑 Потому что 때문이에요. у Бога была безграничная любовь к Израилю. 우리는 하나님의 사랑을 А вот мы Божью любовь, 충분히 알 만큼 제대로 알지 못합니다. вот как следует не можем знать, как должны знать. 그 사랑의 깊이와 넓이를 우리가 다 То есть, 몰라요. вот эту всю глубину, широту, долготу мы не можем познать. 다만 우리는 하나님이 единственное, 우리를 사랑하신다는 걸 알 뿐이에요. Знаем только о том факте, что Бог возлюбил нас. 호세아 성경 11장 Осия 11 глава, 11장 8절 9절입니다. 8-9 стихи. Читаем. «Как поступлю с тобою, Ефрем, как предам тебя, Израиль? Поступлю ли с тобою, как с Адамою? Сделаю ли тебе, как с Севаиму? Повернулось ко мне сердце мое, возгорелась вся жалость моя. Не сделаю по ярости гнева моего, не истреблю Ефрема, ибо я Бог, а не человек. Среди тебя святой, я не войду в город». 왜 그렇게 이스라엘을 버리지 못하고 끝까지 사랑하실까요? Вот почему Бог так не мог оставить Израиль, до конца возлюбил? 징계하시지만 Хоть и наказывает, 끝까지 그들을 하나님께로 돌이키기를 원하셨습니다. но Бог все равно хотел, чтобы они вот до конца ждал, когда они обратятся опять к Нему. 왜 그러셨을까요? Почему так Бог делал? 자, 여기 보면은 8절에 В 8 стихе. 내가 너를 어찌 아드마 같게 하겠고
스보임 같게 하겠느냐? Поступили с тобою, как с Адаму, и сделали тебе, что с Севаиму. 이 두 도시가 어딘 줄 아세요? Знаете, где эти два города находятся? 어디예요? Где? 하나님이요. 소돔과 고모라를 멸망시킬 Вот 때에 когда Бог истреблял Содом и Гоморру, 두 도시만 있었던 게 아니에요. там же не было только два города эти. 소돔, 고모라, 네? 아드마, 스모임까지 네 도시를 멸망시킨 거거든요. 4 города Бог истребил тогда вместе с Содомом и Гоморрой, вот этот Адаму и Севаим. 그러니까 너희들을 어떻게 아드마처럼 스모임처럼 불로 내가 심판을 할 수 И 있겠느냐? поэтому Бог говорит, поступили с тобой вот так с ними, да, то есть могу ли я вас осудить огнем? 긍휼이 죄인을 불쌍히 여기는 Вот это- 그 사랑이 마음에 불 붙듯 하는데 너희를 어떻게 그렇게 심판에 내버려 두겠느냐 그 У меня 말이잖아요. возгорелась вся жалость, говорит Господь Бог, как я могу вас судить? 자, 우리가 분명하게 알아야 될 사실이 Вот есть 있는데 один факт, о котором мы должны все очень хорошо знать, 하나님의 사랑과 사람의 사랑은 다르다는 что 거예요. Божья любовь она отличается от человеческой любви. 이스라엘을 왜 끝까지 놓지 Вот почему 못하느냐? Бог не мог до конца отпустить Израиль? 이것은 구원받은 자녀를 끝까지 하나님이 놓지 못하는 것과 같아요. Это схоже с тем, что Бог до конца не может оставить спасенных своих детей 이것이 Божьих. 하나님의 근본적인 성품이에요. Это и есть как раз основное качество или характер Божьего. 여기 지금 이렇게 말을 하고 있어요. И здесь сказано так. 여러 가지 성품을 얘기하는 것이 아니라 То есть здесь говорится не о каких-то многих качествах Божьих. 9절에 В 보면은 9 стихе. 이는 내가 사람이 아니요 하나님이시니라. И что ибо я Бог, а не человек. Он 나는 говорит. 사람이 아니다. 나는 하나님이기 때문에 그렇게 한다는 거예요. Я не человек, я Бог, поэтому так и поступаю. 그래서 하나님은 이스라엘을 끝까지 사랑하신 Вот 거예요. поэтому Бог до конца возлюбил Израиль. 뭐 사랑하는 방식이 사람의 생각과 다를 수는 있지만 То есть по-другому он может любить, да, Бог людей, как человек думает. 그들이 예수 그리스도를 배척하고 뿔뿔이 흩어졌잖아요. Вот когда они отвергли Иисуса Христа, они рассеялись по всем странам. 자, 2000년 뒤에 И вот спустя 2000 лет, 20세기에 в 20 веке, 그들을 다시 Господь Бог 약속하신 땅으로 불러들였잖아요. опять созвал их, да, свою обетованную их землю. 우리는 이스라엘에 대한 하나님의 사랑을 실물 교훈으로 И 목격했습니다. вот мы стали свидетелями, это стало как наглядным пособием для нас, да, вот как Израиль, Бог возлюбил Израиль и возвратил к себе. 그리고 성경을 보면 И читая Писание, 교회 시대 끄트머리에 в конце времени церкви, 7년 환란 시기에 во время 7-летней скорби, 그 이스라엘 사람들에게도 다시 한번 구원의 기회를 주시는 걸 우리가 성경에서 то есть 발견합니다. по Писанию мы обнаруживаем, да, что Бог еще раз дает израильтянам шанс на спасение, получение спасения. 이스라엘은 끝난 게 아니에요. Поэтому Израиль не закончил свою историю. 이스라엘에 대한 하나님의 사랑은 영원합니다. Потому что любовь Бога по отношению к Израилю вечная. 역사가 끝날 때까지 지속이 되는 То есть 거예요. эта любовь будет продолжаться до окончания истории. 그리스도인에 대한 하나님의 사랑도 마찬가지입니다. И то же самое Господь Бог так любит христиан. 다윗 있잖아요. Вспомним Давида. 다윗도 하나님을 사랑한 Вот 사람이었어요. Давид же тоже любил Бога. 하나님도 다윗을 사랑하고 다윗을 Да? 기뻐했습니다. И Бог любил Давида, радовался ему. 천한 목동에 불과한 그를 이스라엘의 왕으로 세웠어요. И потом он уже был просто пастухом, но несмотря на это он поставил царем над Израилем. 주변에 이방 민족들을 정복하게 하셨고 Сделал так, чтобы он завоевывал вот эти вот окружающие народы. 이스라엘뿐만 아니라 이방인들 사이에서도 다윗의 이름을 높이셨거든요. То есть имя Давида, да, оно возвышалось не только среди израильтян, но и вокруг этих народов. 그리고 다윗에게 하나님이 직접 말씀하신 적도 있어요. И было такое время, когда Бог напрямую говорил Давиду, 그래서 영혼의 즐거움을 누리게 했거든요. чтобы он наслаждался вот радостью души своей, духа своего. 다윗의 귀에 하나님의 말씀을 들려주시고 다윗의 입을 통해서 백성들이 듣도록 하신 겁니다. То есть Бог давал услышать Давиду слова Божьи, да, и потом через уста Давида люди слышали слова Божьи. 그런데 문제가 생겼잖아요. Но вот возникла проблема у 언제부터 Давида. 하나님을 Да. 멀리하기 시작합니다. То есть с каких-то пор он стал отдаляться от Бога. 이방인들조차 짓지 않는 간음죄와 살인죄를 짓기에 То 이르러요. есть он совершил самое страшное преступление, которое даже язычники не совершают, когда был блуд и убийство человека. 자기의 충성스러운 부하 장군의 아내를 범하잖아요. То есть он совершает преступление с женой, да, вот, своего верно подчиненного. 그리고 교묘한 방법으로
우리아를 죽입니다. И вот очень коварным способом убивает этого Урию. 자, 이 사건은 하나님의 마음에 못을 박는 Но 사건이에요. вот это событие было равносильно тому, что как бы бивался гвоздь в сердце Бога. 그런데 더 충격적인 일이 벌어져요. Оно было еще более шокирующее событие дальше. 다윗은 이렇게 해서는 안 된다고 양심의 가책을 받습니다. Давида, конечно, была укоризна совести у Давида, что так нельзя делать. 근데 여전히 밧세바를 버리지 못하고 가까이 하는 Но 거예요. все равно он так и не может оставить вот это в Версавию и находится рядом. 우리아가 죽었습니다. И Урия погибает. 그러니까 밧세바를 자기 아내로 삼아버려요. И он забирает эту жену в Версавию, она становится женой 자, его. 근데 양심은 알아요. Но совесть-то знает. 그러니까 아침 저녁으로 양심의 눌림을 받는 거예요, То есть, 다윗이. вот в то время, да, утром и вечером совесть ему не давала покоя Давиду. 하나님은 죄를 버리고 계속 하나님께로 돌아오라고 호소하십니다. Но Бог-то взывал к нему, да, что оставь грех, обратись ко мне. 근데 밧세바와 사는 한 Но пока он жил в Версавии, 다윗은 죄를 계속 붙잡고 사는 거예요. вот Давид без конца держался за грех и жил. 그런데 백성들 앞에서는 А перед народом 하나님을 잘 섬기는 사람처럼 행세하고 있어요. он вел себя, как будто он хорошо служит Богу. 가증한 모습으로 살고 있는 То 겁니다. есть это мерзостно, это было мерзко все. 이런 다윗을 하나님은 어떤 눈으로 보고 계셨을까? Вот с какими глазами Бог смотрел на этого Давида? На 하나님을 такого? 사랑하던 옛날의 다윗이 아닌 거예요. Что это уже не тот Давид, который любил раньше Бога. 하나님을 버리고 죄를 선택했습니다. То есть 그는 он оставил Бога, избрал грех. 하나님은 이런 다윗을 어떻게 다루실까? Вот как же будет работать с таким Давидом? 징계로 죽여버릴 수도 있잖아요. Он мог, конечно, 당장. наказать его, тут же умертвить Давида, тут 근데 же. 다윗을 죽이지 않았습니다. Но он же не убивает Давида, не умерщвляет. 하나님의 아픔을 하나님의 사랑의 상처를 다윗에게도 똑같이 경험하도록 То 허락하신 есть 거예요. он делает так, что свою 보여주셨어요. боль, да, свою душевную рану, чтобы также испытал Давид на себе. 그렇게 해야만 다윗이 진심으로 하나님께 돌아올 수 있기 Потому что 때문이거든요. только таким образом вот этот Давид мог искренне уже обратиться к Богу. 하나님이 다윗과 교제를 끊으셨습니다. То есть Бог уже разорвал все отношения с Давидом. 다윗에게 주셨던 모든 복을 거두어 И 드렸습니다. все блага, которые Бог дал Давиду, он просто забирает Бог. 이제 심령의 즐거움도 없어요. Уже нет уже веселья в душе. 육신적인 풍요로움도 이제 다 거두어 И 가셨어요. вот эти все материальные блага Бог все забирает. 하나님이 다윗에게 주셨던 아들 압살롬이 쿠데타를 일으킨 И 거예요. вот этот сын Авесолом, которого Бог дал Давиду, да, совершает мятеж, восстание против отца. 얼마나 다급했으면은 Насколько находился он в спешке, Давид, 맨발로 что? 머리를 풀고 기드론 시내를 건너갔다고 이렇게 돼 что 있거든요. босой совершенно, да, с распущенными волосами он шел вдоль реки Кедрон. 한순간에 모든 것을 다 거둬가지고 То есть в какой-то момент, да, в одно мгновение Бог все забирает у него. 심령의 즐거움도 없습니다. Нет уже никакой радости 이제 다윗의 기도 하나님이 다 в 드셨어요. душе, да. И Бог уже все, не стал слышать молитвы 그러니까 Давида. 그 입도 닫아버린 И, 거예요. естественно, закрыл уста Давида. 한마디로 다윗의 뼈를 하나님이 꺾으셨습니다. То есть, одним словом, Бог сокрушил кости Давида. 그래서 하나님의 다윗의 뼈를 꺾으신 것을 시편 50편에 기록이 돼 В 있잖아요. 50-м псалме как раз написано о том, что Бог сокрушил кости Давида. 시편 50편 우리가 익숙하지만 함께 Еще 봅시다. нам известно это место. Ну, давайте 50-й псалом. 10절입니다. Псалом 50, стих 10. 한국 성경은 51편 Страница 8절입니다. 592, 10 стих читаем. «Дайте мне услышать радость и веселье, и возрадуйся кости тобою сокрушенные». 자, 하나님의 이제 목소리를 들을 수가 없었어요. Все, он уже не мог слышать голос Бога, 즐겁고 기쁜 소리를 듣게 하십시오. и он хотел опять услышать вот это радостную весть. 주께서 내 뼈를 Да. 꺾으셨는데 Но ты, Господь, сокрушил кости 비록 мои. 꺾여진 뼈일지라도 하나님을 즐거워하도록 하라는 거예요. Пусть и сокрушены у меня будут кости, но он хотел, чтобы Бог вернул ему вот эту радость. 17절입니다. 17 стих. «Господи,
Отверзи уста мои, и уста мои возвестят хвалу Твою. 내 입술을 열어주소서. Открой мои уста. 이제 내 입술이 주를 찬양하도록 내 입술도 열어주십시오. Открой уста мои, чтобы эти уста могли Да, возвещать 보세요. хвалу Тебе. 귀를 열어주시고 Чтобы открыл уши. 그 다음에 입도 열어달라는 거예요. Чтобы дальше просит, чтобы и уста открыл. 죄가 하나님과 우리 사이를 막을 때에 Вот когда грех становится преградой между нами и Богом, 귀가 고장나기 все 시작합니다. уже уши не так служат нам. 아무리 성경을 봐도 Как бы ты ни читал Библию, 아무리 설교를 들어도 как бы ты ни слушал проповеди, 다른 건 하나도 안 들어와요. ничего уже не входит, 그럼 뭐 어떤 말만 들어와요? а какие только слова входят. 내 범죄에서 돌이키라는 것만 들어와요. И только слышишь слова Бога, да, отвернитесь от своих 이 согрешений. 말을 들어도 그렇고 저 설교를 들어도 그렇고 А то слышишь эти слова или те проповеди 이 какие-то. 교제에 가도 그렇고 저 교제에 가도 В 그렇고 это собрание пойдешь, в другое 성경을 собрание. 펴도 И 마찬가지예요. то же самое открываешь 다른 Библию. 수많은 말이 있는데 Столько много слов тут, да? 눈에 들어오질 않아요. Но они почему-то не бросаются в глаза. 내 양심에 가책을 주는 말만 눈에 들어오고 들리는 Да, ты 거예요. видишь только слова, от которых совесть твоя чувствует угрызение, да? Вот эти вот слова обличения только видишь. 그리고 입술을 교회 안에서 닫게 됩니다. 자연스럽게. И само собой ты уже закрываешь свои уста в церкви, 나 같은 사람이 что 형제 자매들 앞에서 무슨 얘기를 하냐 그 말이에요. если я такой человек, что я могу сказать перед братьями и сестрами? 돌이키지 않는 한 이 문제는 풀리지 То есть эта 않습니다. проблема не решится, пока человек не раскается. 그래서 다윗이 Поэтому Давид 꺾으신 그 뼈로 즐겁게 해달라는 거예요. все равно хочет, несмотря на вот эти сокрушенные кости, чтобы у него были радость и веселье. 즐겁고 기쁜 소리를 듣게 하고 Что дай мне услышать радость и веселье. 내 혀가 내 입술이 주를 찬미하도록 해달라는 И 거잖아요. здесь просит, чтобы его уста да, опять могли восхвалять Бога. 다윗이 언제부터 하나님을 멀리하기 시작하더니 결국은 이런 지경에 То 이른 есть с какого-то 겁니다. времени Давид стал отдаляться от Бога и оказался в вот такой ситуации. 자, 다윗은 이제 하나님의 마음을 좀 알 수 있었겠지요. Вот теперь уже Давид стал познавать сердце Бога. 10절에서 13절입니다. Тут же 10편 50편 50-й псалом, 10절에서 13절. давайте с 10 по 13 стихи прочитаем еще раз. «Дай мне услышать радость и веселье, и возрадуются кости тобой сокрушенные. Отврати лицо твое от грехов моих, и изгладь все беззакония мои. Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня. Не отвергни меня от лица твоего, и духа твоего святого не отними от меня». 자, 내 속에 정한 마음을 창조하시고 То есть сотвори сердце чистое во мне, 정직한 영을 새롭게 하소서. и дух правый обнови. 하나님을 처음 사랑했을 때와 같은 그런 마음으로 나를 바꿔달라는 То есть 거예요. поменяй меня опять на такое же сердце, когда я любил тебя. 나를 주님에게서 쫓아내지 마시고 И не отвергни меня, не отгони меня. 주의 성령도 거두어가지 마소서. И Духа Святого Твоего не отними у меня. 구약시대의 성령은요, Ветхозаветный Дух Святой, 오셨다가 Он приходил, 하나님이 거두어드릴 수 있는 и 성령이에요. был такой Дух, что Бог мог забрать этот Дух. 신약시대에 우리가 받은 성령은요, А Дух Святой, который мы принимаем в Новом Завете, 우리 안에 получаем. 영원히 거하시는 성령이기 때문에 Поскольку этот Дух Святой это уже навечно пребывает в 한 нас, 번 오신 성령은 우리를 떠나갈 수가 поэтому 없습니다. однажды, как пришедший этот Дух Святой, Он не может оставить 근데 нас уже. 구약시대에는요, Правда, в ветхозаветное время 오셨던 성령이 떠나가는, 일시적으로 머무르고 떠나가는 이런 성령이었던 вот 거예요. такой был Дух Святой, приходил, некоторое время оставался, а потом отходил. 그래서 내게서 그 성령을 거두지 말아달라 Поэтому он 그러죠. говорит, и Духа Твоего Святого не отними от меня. 자, 구원의 즐거움을 회복시켜달라. То есть он просит на самом деле восстановления вот этой радости от спасения. Да? 범죄하니까 구원의 기쁨이 사라져버린 거예요. Потому что когда согрешает человек, да, вот эта радость от спасения исчезает. 자원하는 심령도 주십시오. И дай мне дух вот этот добровольный, 자, доброходный. 범죄하니까 자원하는 심령 사라져버려요. То есть когда человек согрешает, вот это доброходное сердце, да, оно исчезает также. 구원의 즐거움이 없고 자원하는 심령이 없는데 주님을 위해서 무엇을 할 수 있겠습니까? Если нет вот этой радости от спасения, нет доброходного сердца, что он может сделать теперь для Господа? 돌이키기 전에는 주님께 아무짝에도 쓸모가 То 없어요. есть пока он не раскается, ни на что не будет годен для Бога.
하나님이 나를 이렇게 회복을 시켜주시면 Если Господь меня вот так восстановит, 내게 있었던 이 일들을 또 말하고 то все, что не происходило со мной, я буду говорить об этом. 주의 진리를 내가 선포하겠다. 주님이 어떤 분인지 Да. 내가 얘기하겠다 그 То есть я 말이에요. буду говорить об истине о тебе, да, что буду говорить о твоих делах Божьих. 사람들에게 이걸 다 제가 선포하겠습니다. Что всем людям буду провозглашать об этом. 하나님 말씀 귀에 들리지 않았어요. Вот одно время он не слышал уже Слов Божьих, 하나님을 노래할 수가 없었어요. он не мог воспевать ему, 사람들에게 말씀을 들려줄 수도 и не 없었어요. мог доносить Слово Бога людям. 기도해야 되는데 Надо молиться. 차가운 거절감만 느껴져요. Но он только чувствует это холодное отвращение Божие. 그래서 마음 깨끗한 마음 И 주시라고 поэтому он просит, дай мне, сотвори чистое сердце. 구원의 즐거움도 사라져 버렸으니까 И поскольку радость от спасения исчезла, 그러니까 전도의 기쁨도 없어져 버린 거예요. естественно, нет и радости для благовестия. 여기까지 가서 Вот когда до сюда дошел, 비로소 다윗은 알게 된 거예요. вот тогда впервые Давид стал понимать, 뭘 알았을까요? что же он узнал. 그가 내가 심령의 낙과 모든 누렸던 것들은 전부 다 하나님께로부터 온 것이구나. Что все блага, все услада для души, да, вот эта радость, все это было же от Бога. 내가 하나님과 교제가 막히면 А когда в моем общении с Богом прекратится, 혹은 내가 하나님을 버리면 если я оставлю Бога, 다 잃어버리고 비참해진다는 걸 비로소 안 거예요. он впервые понял, да, что он все потеряет, да и станет несчастным. 하나님을 버리고 죄를 선택한 것이 얼마나 어리석었는지 깨닫게 된 И он, 거죠. наконец, понимает, насколько было глупо, да, оставить Бога и выбрать грех. 하나님 말씀에 순종하고 사는 것이 얼마나 행복한 것인지 비로소 알게 된 Он, 거예요. наконец-то, узнал какое-то счастье жить по Слову Божьему. 그래서 이것을 성경의 기록으로 남겨둔 Вот 거예요. поэтому вот это написано и оставлено в Писании, Библии. 하나님의 사람일지라도 이와 같은 선택을 하고 살아갈 수 있기 때문에 그럽니다. О жизни вот это Давида, да, что даже если Божий человек ты, но ты можешь сделать вот такой выбор, подобный, которым сделал Давид. 그래서 시편 이 50편을 남긴 거예요. И поэтому и осталось, был оставлен вот этот 50-й псалом. 시편 39편도 마찬가지예요. Это то же самое в 39-м псалме. 다윗이 기록한 시편은 Если взять псалмы, написанные Давидом, 교리가 아니고 это не учение какое-то. 실제로 자신이 하나님에 대해서 경험한 것들을 기록한 Он 거예요. на самом деле написал то, что сам пережил перед Богом. 그래서 하나님과 인간 관계 속에서 어떠한 일이 벌어질 수 있는가 То есть что может происходить, да, во взаимоотношениях между человеком и Богом. 실물 교훈, 실질적인 Это 교훈으로 просто 기록으로 남기신 겁니다. наглядный урок для нас. Вот это и оставлено 그래서 нам. 사람들은 얘기해요. И люди говорят, 지혜롭게 되고 싶으면 чтобы если ты хочешь стать мудрым, 잠언을 읽으라 그래요. читай притчи, говорят. 그런데 하나님을 가까이 하고 Но 싶으면 если хочешь приблизиться к Богу, 시편을 읽으라고 권합니다. советую все же читать псалтырь. 시편을 가까이 하면 И когда приближаем этот псалтырь, 여기에는 실질적인 경험이 기록이 а 되어 있기 поскольку там 때문에 написаны реальные, да, наглядные примеры, 마음이 자극을 받고 하나님을 가까이 할 수 있는 и 길이 열리게 돼 это уже 있어요. побуждает сердце наше, чтобы мы приблизились к Богу, вот этот путь открывается. 여러분 아침마다 잠언 읽는 거 Я 아는데 знаю, что по утрам кто-то читает по главе вот это из притчи, 반복되는 습관이다라는 생각이 들면 но когда у вас появится вот это, что я по привычке это читаю, повторно, 잠시 중단하고 тогда на время прекратите читать, 시편으로 가세요. 시편. возвращайтесь к псалтырю, 시편을 깊이 읽고 묵상해 보고 читайте, глубоко размышляйте. 무엇이든지 어떤 성경 읽기가 형식적이고 Если вы действительно 의무적이고 어떤 감동이 없이 계속 반복되는 습관으로 읽어진다면 вы будете читать Писание, что кажется, что это уже привычка для вас, формально вы читаете, вот тогда 읽는 대상을 조금 바꿔야 돼요. поменяйте вот уже объект чтения. 뭐 시편이 될 수도 있고 Это может быть псалтырь, 뭐 어떤 에스더가 될 и 수도 книга 있고 Есфирь. 뭔가 내 마음에 감동을 주고 자극이 되는 То, что действительно будет вдохновлять меня, да, будет побуждать меня на 그런 что-то. 성경을 읽는 쪽이 좋습니다. Вот лучше вот так вот читать. 그렇게 우리가 마음을 새롭게 할 수 있도록 다양하게 성경을 기록한 거니까요. Вот Библия же по-разному написана, чтобы, то есть много книг Библии для того, чтобы мы могли изменять свое сердце, заново делать. 성경 읽는 것이 습관이 안 된 사람은 계획표대로 읽으세요. А у кого нет привычки читать Библию, читайте по этому
расписание, что 그런데 есть. 신앙생활 오래 한 사람들은요. А кто уже давно живет в 자기 вере, 신앙의 형편에 따라서 읽으세요. вот читайте как раз в соответствии с состоянием вашей веры. 그래서 하나님이 우리한테 정말로 원하시는 게 뭘까요? А что же действительно Богу угодно от нас? 신명기 10장 Второзаконие, 10 глава. Второзаконие, глава 10, 12절 13절입니다. 12 и 13 стихи, страница 201. 201, стихи 12 и 13. «Итак, Израиль, чего требует от тебя Господь Бог твой? Того только, чтобы ты боялся Господа Бога твоего, ходил всеми путями Его и любил Его, и служил Господу Богу твоему от всего сердца твоего и от всей души твоей, чтобы соблюдал заповеди Господа и постановления Его, которые сегодня заповедую тебе, дабы тебе было хорошо». 하나님이 우리 사람에게 요구하시는 것이 뭐죠? Итак, что же Бог требует от нас, людей? 내 하나님 여호와를 경외하는 것. Чтобы ты боялся меня, Господа 하나님을 твоего. 경외한다는 증거가 뭐예요? И что является свидетельством того, что человек боится Бога? 그 도를 행한다. 그 말씀 내에 순종하고 산다 그 말이에요. То есть исполняет Слово Его, да, живет в послушании Слова. 그리고 마음을 다해서 하나님을 사랑하는 거예요. И будет любить всем сердцем, всего сердца Господа. 그러면 당연히 И тогда, естественно, 하나님의 모든 말씀에 순종하도록 돼 있는 거예요. он будет соблюдать все заповеди, то есть слова Господа. 하나님이 원하시는 거는요. Значит, Бог что хочет? 하나님을 존경하고 두려워할 뿐만 아니라 Чтобы не только почитали, боялись Бога. 하나님 사랑하기를 원하셔요. То есть Бог желает, чтобы мы любили Его. 하나님은 그럴 권리가 То 있습니다. есть у Бога есть это право. 우리를 창조하셨을 뿐만 아니라 Он же не только 우리를 сотворил нас, 구속하셨기 때문에 но еще искупил нас. 그 근원이 하나님의 사랑이기 Да. 때문에 А в основе всего этого лежала Божья любовь к 그 нам. 설명할 수 없는 측량할 수 없는 그 예기치 않은 사랑으로 이 우리를 поэтому 구속하셨기 때문에 Необъяснимой, да, безграничной любовью Он искупил нас. 자녀에게 하나님이 요구하셔요. 권리가 И 있어요. поэтому Бог Отец имеет право требовать от своих 자녀가 детей. 부모를 사랑하는 거 보고 싶어 하잖아요. То есть Он хочет, чтобы увидеть, как дети любят своих 하나님도 родителей. 우리가 하나님 사랑하는 거 보기 원하십니다. И Бог желает увидеть, чтобы мы, дети Божьи, любили Его. 그 하나님을 사랑한다는 것은 삶 속에서 어떻게 드러나느냐? Только как это может в своей жизни притворить, эту Божью любовь к Богу? 하나님 말씀에 순종하는 거예요. Это 하나님 когда будем 말씀에 соблюдать Слово Его, соблюдать. 순종입니다. 한마디로. Прежде, одним словом, послушание. 그리고 순종하는 사람은 И человек, который соблюдает 내 Слово, 사랑을 свою любовь, 감출 수가 없기 때문에 не может скрыть. 말하고 И 싶어요. поэтому ему хочется говорить, ему 주님의 хочется, 사랑을 선포하도록 да, 돼 있는 и 거예요. будет провозглашать эту Божью любовь. 이게 명백하게 하나님 자녀의 특징입니다. Это четкие как раз и черты, присущие детям Божьим. 하나님은 우리에게 어떤 특별한 걸 원하는 게 아니에요. Ведь Бог же не требует от нас чего-то сверхъестественного, особого. 하나님 사랑하기를 원하시는 Просто 거예요. хочет, чтобы мы любили Бога. 사랑한다는 것은 А любить, 감정적인 문제를 다루고 있는 것이 아니라 здесь же не имеется в виду вопрос чувства, эмоций. 물론 그것 포함입니다. Конечно, это включается. 틀림없이 사랑하는 사람은 하나님을 높이고 하나님 말씀대로 살 거예요. Это точно любящий Бога будет возвышать имя Божие, да, и будет жить по слову Его. 하나님 말씀대로 살지 않으면서 하나님을 사랑하노라. А когда 거짓된 감정이에요. человек 거짓이에요. живет, 그거는. не соблюдая слова Божьи, да, но говорит, что любит Бога, это же ложь. 입술로는 얼마든지 하나님 사랑한다고 말할 수 있어요. Устами сколько угодно можем говорить, что любим Бога, 바리새인처럼 как фарисеи. 행위는 다를 수가 있다는 А дела 겁니다. могут быть другими. 자, 우리가 에베소 교회라든가 Итак, вот на примере Ефесской церкви, 이스라엘 다윗을 통해서 на примере Израиля и Давида, 하나님을 버리면 모든 것을 다 잃는다. мы узнали, что если оставим Бога, оставляем все 하나님을 теряем. 사랑하는 것이 가장 중요하다는 것을 И что 배웠습니다. мы научились тому, что в нашей духовной жизни самым важным является любить Бога. 그래서 하나님 버리면 모든 좋은 것을 다 버리는 거예요. То есть, если мы оставляем Бога, мы теряем все хорошее, все блага. 인생의 모든 것이 막히게 된다는 것도 아셔야 И мы 됩니다. должны знать, что в жизни нашей да, будут одни преграды, преткновения. 기도가 막히고 Когда молитва уже 찬양이 막히고 не идет, прославление не идет, 전도도 막혀요. и, естественно, не будем благовествовать.
뼈가 무너지는 것과 같죠. Это будет схоже на сокрушенные кости. 삶이 무너지게 돼 있습니다. И то же самое наша жизнь падет. 주변의 사람들을 구원할 수도 없고 Ты не сможешь уже спасти окружающих людей. 내 자식들의 신앙도 다 무너져요. 내 가족의 신앙도 다 무너지게 돼 И 있습니다. тогда и вера моей семьи, она просто пойдет, разрушится. 그래서 구원받은 우리에게 정말 두려운 일이 뭘까? Поэтому самое страшное для нас, спасенных людей, что же является? 견딜 수 없는 핍박, 고난이 아니에요. Это не какие-то невыносимые гонения, преследования, скорби. 하나님의 사랑이 아, когда- 영원한데 А если любовь Божия к нам вечна, 하나님에 대한 내 사랑은 а моя 이슬 любовь 같은가 к Богу, да, может быть, стала уже как роса, 혹은 얼음같이 차가운가 либо такая холодная, как лед. 이런 것들을 조금 심각하게 생각해야 됩니다. все же серьезно относиться к этим вопросам. 그리고 하나님은 인격자예요, 인격. И мы знаем, что Бог вообще личность. да? 기뻐하시고 Да? 슬퍼하시고 Он также, он может радоваться, печалиться 상처도 받으셔요. и будет ранимый. 사람에게 인격을 주신 분이 하나님이거든요. А человеку кто дал личность? Бог. 내가 돌이키지 И 않으면 если я не обращусь к Богу, 하나님도 상처 입는다는 거죠. мы будем помнить о том, что Бог будет раним в 근데 это 성경을 время. 보면은요. Но читая Библию, 내가 어떠한 상태이든지 간에 вот в каком бы я ни был состоянии, 하나님은 나밖에 모르시는 분이라는 게 мы 틀림없어요. точно узнаем, что для Бога есть только я. 하나님이 언제 우리를 형식적으로 대하신 적이 있습니까? Было ли такое, что Бог формально к нам относился? 하나님이 빈말로 우리를 대하신 적이 Либо 있습니까? пустыми словами к нам обращался. 각 사람을 구원하시고 Он каждого человека ведь спас. 각 사람을 알맞은 Да. 방식으로 인도해 가시는 하나님이에요. И это такой Бог, который каждого человека ведет по соответствующему пути. 하나님이 우리 외에 다른 것에 마음을 주신 적이 없습니다. То есть Бог свое сердце всегда направлял только к нам. 차갑게 대하신 적 없어요. Не было такого, чтобы Он с холодным сердцем 언제나 относился. 뜨겁게 우리를 사랑해 주신 거예요. Всегда любовь была Его горячей. 호세아 성경에서 그거를 잘 나타내고 И 있잖아요. об этом очень хорошо мы узнаем как раз из книги Осии. 저는 사실 호세아 성경 1장을 읽으면서 충격을 받았어요. На 처음 самом деле, 성경을 볼 когда 때. впервые стал читать Библию, читая первую главу Осии, был шокирован. 너는 음란한 아내를 취하여 음란한 자식들을 낳으라. Что возьми себе блудодействующую жену и рожай вот этих блудодействующих детей. 이해되지 않았어요. Для меня было это 어떻게 непонятно. 하나님이 이런 말을 하지? Ну, как Бог мог сказать такие слова? 왜 그러셨을까요? А почему, тем не менее, 그 говорил? 음란한 아내가 누구예요? А кто такая эта жена, блудница? 그 음란한 자식이 Да? 누구예요? И кто такие дети вот блуда? 나였다는 거죠. Дети блуда – это и я был как раз. 그렇게 이해가 되니까 И когда стал так понимать, 그 말이 조금씩 더 уже 깊이 있게 이해가 постепенно, уже 되더라고요. глубже стал понимать слова Божии. 하나님은 Ведь Бог 나밖에 모르시는 분이다. 이게 맞습니다. Это верно, что Он знает только меня. 우리가 하나님을 떠나서 세상을 사랑한다 있을 수 없어요. И невозможно уже оставить Бога и идти в этот мир. 하나님은 끊임없이 우리의 양심을 То есть 두드리십니다. без конца Господь Бог стучит нашу совесть. 여러 가지 말씀으로 두드리셔요. То есть разными словами Он стучит. 자, 호세아의 아내 고멜처럼 Вот так же, как Гомер, да, который был мужем Оси. 우리는 가늠하는 여자로서 세상에 살았잖아요. Вот мы жили так же, как жена-блудница в этом мире. 세상에 푹 빠져 살 때에 И когда ты впадаешь в этот мир, полностью живешь, 호세아가 고멜을 되찾아온 것처럼 주님이 내게 다가오신 거잖아요. он так же, как Оси приходит к Гомер, да, он также приходит ко мне. 우리가 범죄할 때는 Когда мы согрешаем, 죄의 길에 들어서 있을 уже 때에는 встали на путь греха, 하나님이 가시로 길을 막습니다. то есть Бог, да, вот это своими шипами, да, Он преграждает дорогу. 담을 쌓아서 넘어가지 못하게 하십니다. Он ставит как бы забор, чтобы ты не перелез через этот забор. 아담이 범죄하자 Когда Адам согрешил, 땅은 가시와 엉겅퀴를 냈다 то 그랬잖아요. есть земля стала произрастать тернии и волчцы. 그리스도인이 범죄하면은요 И поэтому, когда христиане 내 삶에 согрешают, 가시와 엉겅퀴가 생겨요. то есть в моей жизни также будут возникать эти шипы, тернии и волчцы. 하나님이 가시로 딱 내 앞에 세우시고 То есть Бог поставит шипы передо мною, 담을 세우시고 забор поставит, 넘어가지 преграду, 못하게 하신다는 것도 чтобы 아셔야 я не 됩니다. мог преодолеть эту преграду. Да? 그래서 То 그 есть 가시와 담이 하나님의 사랑을 말하는 거예요. как раз вот эти вот шипы и преграды говорят о Божьей любви к нам. 호세아 성경 2장 6절입니다. 2 глава 6 стих Осии.
879 читаем 6 стих. «Зато вот я загорожу путь ее тернами и обнесу ее оградой, и она не найдет стезей своих». 우리는 하나님께로 돌이켜야 됩니다. То есть мы должны обратиться к Богу. 우리가 하나님의 사랑을 갚는 방법은 언제나 하나님을 사랑하는 것뿐이에요. Но чем мы можем отплатить за Божью любовь, когда будем всегда любить Его? 하나님을 잃어버리고 살면 고통밖에 없습니다. То есть остается только скорби, если мы оставим Бога. 그것도 알려주셨어요. И Бог дал нам знать об 그리고 этом. 회복의 길도 И 열어주셔요. также открывает путь для восстановления. 아직 촛대가 떠난 게 아니에요. Еще светильник не отошел. 촛대를 옮기겠다고 얘기를 한 Он 거니까 говорит о том, что только сдвинет светильник. Да? 어디에서 떨어진 거를 생각을 해야 되고 Нужно вспомнить, откуда мы не спали, 처음 사랑을 회복하고 처음 행위를 갖는 거예요. восстановили первую любовь, да, и возвратились к прежним делам 이건 своим. 주님 앞에 설 때까지 우리가 깊이 교훈으로 간직할 필요가 И 있습니다. поэтому стоит вот держать это как урок глубоко в своем сердце до дня встречи с Господом. 인생에서 내가 처한 상황은 시시각각으로 바뀌는 거예요. То есть вот эти все обстоятельства, события моей жизни, да, в любой момент они меняются в жизни. 근데 주님이 나를 사랑하는 것은 바뀌지 Но 않습니다. любовь к Богу, да, 내가 사랑하는. 주님이 나를 Но 사랑하는 то, что 거는 Господь любит меня, эта любовь остается неизменной. 내가 여러 가지 상황 속에 있어도 Пусть я буду в разных обстоятельствах. 나 역시도 처음 И 사랑에서 벗어나면 я 안 되는 тоже не 거예요. должен оставлять первую любовь к Нему. 그래서 우리가 신앙생활을 하면서 Поэтому, живя духовно жизнью, 자신이 어떻게 구원을 받았고 어떻게 살고 있는가를 반드시 돌아볼 필요가 непременно 있어요. стоит оглянуться на себя, да, и вспомнить, как я получил спасение и теперь как я живу. 잘 걸어가는 것 같아도 Казалось бы, что я очень хорошо иду, 돌아보지 않으면 но если не будем оглядываться на себя, 곧은 길을 가지 못할 수도 то, 있어요. может быть, мы не сможем идти по ровному пути. 곁길로 갈 수도 있잖아요. Пойдем по неправильному пути. 눈길을 걷습니다. Вот идем по снежному пути 자, 발자국을 봐요. и смотрим на свои следы. 내가 반드시 Да. 걸어간 것 같아도 И кажется, что вроде бы я точно иду, 삐뚤어진 것도 있고 а где-то там искривляется вот этот 휘어진 것도 путь. 있을 수 있단 말이에요. Не туда я ступил ногой. Вот это мы видим. 그래서 우리 자신을 스스로 돌아보고 Поэтому нужно самим оглядываться на себя. 우리의 삶을 또 새롭게 할 필요가 И стоит, 있습니다. наверное, 신앙생활 중에. наша духовная жизнь постоянно обновлять свою жизнь. 그래서 처음 사랑을 버렸다는 이 책망은 무서운 거고 Вот это обличение Божие, да, порицание, страшно, когда Он говорит, что ты оставил первую любовь. 회복하고 처음 행위로 돌아가는 것은 아주 중요한 И 겁니다. поэтому очень важно, чтобы нужно нам покаяться, да, и обратиться к прежним делам. 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь наш. 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Мы благодарим, Господь, за искупление наше и даешь нам жить, уповая на Царство. 주님 다시 만나는 그때까지 이 땅에서 올바른 삶을 살아가도록 말씀으로 인도하여 И словом 주시옵소서. веди, Господь, нашей жизни, Господь, до дня встречи с Тобой, чтобы мы жили только по Слову Твоему. 주님의 저희를 보존하여 주셔서 신앙의 경주를 주님 만날 때까지 잘 이룰 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, чтобы Ты храни нас, Господь, веришь, чтобы мы в это соревновании веры могли до конца это все выдержать, до дня встречи с Тобою. 비록 연약할지라도 저희를 통해서 또 주님의 역사를 끊이지 않고 나타내 주시옵소서. Конечно, мы несовершенны, Господь, но используй нас для того, чтобы Твое действие Божие в церкви не прекращалось. 우리를 구속하시고 부활하신 И 주 во имя 예수 그리스도의 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.